사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец наш, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 저희를 구원의 은혜로 채우시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за благодать спасения, данное нам, Господь, и что даешь нам жить теперь, уповая на Царство Небесное. 또한 주님의 몸된 교회 가운데 지체로서 참여케 하심을 감사합니다. И также благодарим за участие наше в церкви, как члены Церкви Твоей Божией. 이 땅에서 저희의 남은 때를 오직 주님의 말씀을 따라서 순종하며 살아가도록 일깨워 주시고 붙잡아 Пробуждай нас, 주시옵소서. Господь, и поддержи нас, Господь, чтобы оставшуюся жизнь, Господь, мы могли жить в послушании Слову Твоему Божьему. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 주님의 기쁨을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 И 주시옵소서. также дай Твою благодать, чтобы мы жили, Господь, угождая Тебе, чтобы не забывали о Твоем обещании, что Ты вновь придешь. 어떤 거짓된 가르침이나 죄에 들지 아니하도록 또한 저희들 이 악한 세상 가운데서 보호하여 주시옵소서. И также, Господь, храни нас в этом лукавом мире, чтобы мы не могли приобщаться ни к какому живому учению, Господь, и жили, совершая добро. 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다 라고 말씀하신 주님을 따른 삶을 살도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы жили, уподобляясь Тебе, Господь, как Ты сказал, будьте святы, ибо я свят. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что в это воскресное утро Ты собрал нас вместе всех. 말씀과 교제를 통해서 마음을 새롭게 하고 새힘 얻도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, через Слово, через общение обрести новую силу, чтобы обновились в сердце своем. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 주님의 교회를 생각나도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, братьям и сестрам, которые сегодня не могут здесь сидеть с нами, Господь, чтобы они всегда думали о Тебе, Господь, о Слове Твоем Божьем. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 Также 채워주시옵소서. пребывай, Господь, церквями, расположенными в разных местах, и наполняй их также Словом Твоим Божьим. 이 시간 주 성령께서 온전히 주장하여 주시옵소서. И просим в этот час, чтобы Ты полностью руководил нами, Духом Святым Божьим вел. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 창세기 13장 Давайте 찾겠습니다. откроем книгу Бытия, глава 13. 13 глава Бытия, страница 11. 창세기 13장 13 глава Бытия. 1절부터 4절까지 읽겠습니다. Сначала прочитаем с 1 по 4 стихи. Читаем. «И поднялся Авраам из Египта, сам и жена его, и все, что у него было, и Лот с ним на юг. И был Авраам очень богат скотом и серебром и золотом, и продолжал он переходы свои от юга до Вифиля, до места, где прежде был шатер его между Вифилем и между Гаем, до места жертвенника, который он сделал там вначале, и там призвал Авраам имя Господа». 오늘은 창세기 13장 전체를 함께 읽고 생각해 보려고 합니다. Мы сегодня планируем рассмотреть всю 13 главу Бытия, да, прочитать и поразмышлять. 창세기 12장에 보면은 А в 12 главе Бытия 하나님께서 아브라함을 갈대아 우르에서 선택하시고 가나안까지 이끄셨잖아요. мы знаем, что в 12 главе описывает, как Господь Бог избрал Авраама и сделал ему так, чтобы он сделал свой выбор, оставив родство свое и дом, и пошел в землю, которую он укажет ему. 그런데 그 땅에 흉년이 들었습니다. Но вот в этой земле случился голодный год, то есть неурожайный. 그 흉년을 피해서 아브라함이 애굽까지 내려갔어요. И вот Аврааму нужно было избежать этот голодный год, и он отправился в Египет. 처음부터 애굽을 목적으로 한 것은 아닙니다. Изначально это не было целью у Авраама, да, отправиться в Египет.
저기 12장 9절에 보면은 12 главе 9 стихе. 점차 남방으로 내려갔다 그랬거든요. «И поднялся Авраам и продолжал идти к югу», написано, 아마 да? 먹을 것을 찾아서 남쪽으로 갔던 것 То есть он 같아요. поиск как бы пищи, да, он все продолжал идти к югу 그리고 постепенно. 마침내 곡식이 풍성한 애굽까지 들어가게 된 И, 거예요. наконец, он вошел в Египет, где был урожайный год, было что там поесть. 그냥 일시적으로 흉년을 피하려고 했던 게 아니에요. То есть у него не было вот этого желания временно только избежать этот голод. 애굽까지 간 이유는 Вот почему он добирается до Египта. 그 애굽에 아예 터잡고 살기 위해서 간 겁니다. Он отправился в Египет для того, чтобы уже полностью обосноваться там. 여기 12장 10절에 보면은 В 12 главе 10 стихе. 그 땅에 기근이 있었지요. «И был голод в той земле», написано, да? 아브라함이 애굽에 살려고 간 거예요. «И сошел Авраам в Египет пожить там», 왜? написано. 흉년이 매우 심했기 때문에 그랬다는 거예요. Потому что усилился голод в земле той. 자, 여기에 아브라함이 잘못 선택한 게 있어요. Но вот здесь Авраам делает неправильный выбор. 아브라함을 갈대아 우르에서 끄집어내서 아브라함이 살도록 하신 땅은 가나안 땅이에요. Ведь Господь Бог избирает Авраама, Он вырывает его из этого места, где он жил, для того, чтобы он жил в ведь ханаанской земле. 그건 하나님이 아브라함에게 허락하신 위치입니다. 위치. Вот это место, которое позволил Господь Бог жить Аврааму. 그 위치를 벗어난 거예요. Ну, получается, он отошел от этого места. 물론 합리적인 이유는 있습니다. Конечно, там была и рациональная причина. 흉년이 들어서 먹고 살기 힘드니까 Ему же было тяжело там выживать, поскольку голод 누가 случился. 들어도 인정할 만한 Да? 이유지요. Ну, это причина, в общем-то, весомая, да, и рациональная. 사람들은 그렇게 인정할 거예요. Люди так и признают, то есть 그런데 причину эту. 하나님이 흉년도 허락하셨어요. Но ведь этот Бог же дозволяет также этот голод, да? 그때 아브라함이 допускает. 취해야 될 태도가 뭐죠? И какую позицию тогда должен был принять Авраам? 흉년을 피하는 것이 먼저라고 착각합니다. То есть он заблуждается, думает, что сначала нужно избежать голод. 우리도 마찬가지잖아요. Но то же самое и мы так 어려움이 делаем. 오면 Когда наступает трудность. 어떻게 하면 어려움을 피할까 하는 생각이 먼저 올라와요. А сначала, прежде всего, мы думаем о том, вот как бы избежать эту трудность. 믿음의 Да? 조상 아브라함도 우리와 똑같은 성정을 지닌 사람입니다. И такой же отец веры, в общем, Авраам был также сотворен Богом, как и мы. 내가 가족도 있고 У меня есть семья, 가축도 많은데 скота очень много. 먹여 살려야 될 거 Так 아닙니까? нужно всех обеспечить питанием. 그래서 곡식이 풍성한 곳을 찾아가는 것은 당연한 거지요. Это естественно, что вот он искал то место, где много было бы пищи, продовольствия. 사람들은 잘못되었다고 아무도 생각하지 않을 거예요. Я не думаю, чтобы кто-то там критиковал, что он неправильно размышлял. 문제는 Только проблема в чем 아브라함이 была? 하나님의 사람이었다는 거예요. То, что Авраам же был Божьим человеком. 하나님의 사람은 А ведь Божий человек, 하나님의 말씀을 근거로 움직이는 거예요. он двигается, да, или приходит в движение на основе Слова Божьего. 극단적으로 얘기하면 Если вот радикально сказать, 굶어 죽더라도 가나안에 있어야 되는 거예요. даже ты умрешь от голода, но должен был находиться в этой ханаанской земле. 그럼 굶어 죽을까요? А тогда же действительно он умрет от голода. 하늘이 열리는 것을 경험하게 될 Нет, 거예요. он испытает на себе, что вот как раз небеса отверзнутся, 근데 사람들은 откроются. 마음이 급해요. Ну, человек нетерпеливый, да? 기다리는데 오래 기다리지 못하는 Он 거예요. будет ждать, но вот долго ждать он не сможет. 그러니까 문제가 생기는 Вот и 거예요. возникают проблемы. 하나님의 역사를 경험하지 못하는 Он не 거예요. сможет испытать для себя действие Божие. 블레셋과 전쟁이 나서 몹시 위급한 상황이 되었을 때에 Вот когда была война с этими филистимлянами, и когда, в общем, очень опасная ситуация создалась, 사무엘은 사울에게 분명하게 하나님의 말씀을 전했습니다. вот Самуил же пророк, он четко доносил Саулу слова Божии, 7일간을 기다리라. что тебе 7일간을 нужно 기다리라. ждать 7 дней. 마침내 일곱째 날이 왔어요. И вот, наконец, наступил 7-й день. 아무리 기다려도 사무엘이 안 오는 Но 거예요. как бы ни ждали, Самуил не появляется. 그래서 И поэтому 자기가 제사를 드려버리잖아요. он сам решил принести, Саул, жертвоприношение. 이유는 합리적이에요. Ну, причина была рациональной. вроде. 앞에는 위험한 적군이 Вот 있고 впереди сейчас враги опасные. 백성들은 사울에게 반란을 일으키려고 하고 있고. А народ вот-вот сейчас поднимет мятеж перед Саулом. 자, 생각해 보세요. Ну, представьте теперь. 6일 동안 기다렸어요. 6 дней ждали.
그리고 마침내 일곱째 날이 И 됐어요. вот, наконец, наступил 7-й день. 이제 사무엘이 오는 건 틀림없어요. Ну, явно должен был появиться тот день Саул. 기다리기는 사무엘. 기다렸는데 올 때까지 기다리지 못한 А 거잖아요. ждать-то ждали, но так и не дождались появления Самуила. 우리는 본성적으로 눈에 보이는 것들에 의해서 성급함이 있기 마련입니다. То есть это, у нас есть такой инстинкт, да, когда вот мы часто принимаем поспешное решение на основе видимого чего-то. 그래서 애굽에 살려고 그리로 내려가 버린 거니까 하나님이 주신 위치를 벗어난 거예요. И для того, чтобы выжить, да, Авраам отправился в Египет, тем самым он отошел от того места, которое определил для него Бог. 흉년을 견디면서 가나안 땅에서 있었다면 Вот если бы он оставался бы на ханаанской земле, да, вот переживая, то есть перенося этот голод, 이 문제도 해결했을 뿐만 아니라 하나님께로부터 하나님을 섬기는 많은 것들을 배울 수 있었을 거예요. он бы не только решил эту проблему с продовольствием, но, наверное, бы и много что испытал, да, вот на себе действие Божьего. 그런데 이 선택은 이미 결정된 것이기 때문에 행한 것이기 때문에 바꿀 수가 Но 없었잖아요. поскольку он уже сделал этот выбор, да, и привел действие, уже ничего нельзя было поменять. 자, 그런데 결국 어떻게 됩니까? Но результатом что было? 아브라함은 하나님의 사람이에요. Ведь Авраам же был Божьим человеком. 가나안 땅, 하나님이 주신 땅을 벗어났으니까 А он отошел от ханаанской земли, которую дал ему Бог. 하나님은 그를 하나님이 주신 땅으로 되돌릴 거예요. 틀림없이. И явно, что Господь Бог все равно вернет его на эту землю ханаанскую. 그가 하나님의 사람이 아니라면 А если бы он не был бы Божьим человеком, 하나님이 간섭하지 않으실 то и 거예요. Бог бы и не вмешивался. 그래서 13장 1절에 보면은 Поэтому в 13 главе 1 стихе 아브라함이 애굽에서 나올 새에 그랬잖아요. «И поднялся Авраам из Египта», да, то есть стал выходить из Египта. 애굽으로 내려간 것은 А то, что он оказался в Египте, 신앙의 뒷걸음질입니다. это на самом деле был отход от веры назад. Да? 신앙의 퇴보입니다. Это 그것은. на самом деле регресс его веры был. 자, 이제 다시 회복하기 시작하는데 А теперь уже идет процесс восстановления веры. 사실 애굽에 들어가서 И фактически, войдя в Египет, 하마터면 чуть было, 아내를 잃을 뻔했잖아요. он же там не потерял жену свою, так ведь? 그리고 이방인 왕에게 비웃음거리가 됐잖아요. И вот он стал посмешищем, да, перед этим языческим царем, то есть фараоном. 네가 어찌하여 이렇게 했느냐라고 책망받잖아요. И даже обличил этот фараон Авраам, да, сказал, чего же ты так поступил? 그리스도인이 세상 사람들에게 책망받는 거 대단히 부끄러운 В 일이잖아요. общем, это постыдное дело, когда христиан, мирские люди будут тоже порицать за что-то. 이거는 징계로 온 거예요. 징계로. Но это было результатом 그 наказания. 마침내 애굽에서 나왔는데 Наконец он вышел из Египта. 어디로 갑니까? Только куда направляется? 처음에 하나님께 단을 쌓았던 베델로 다시 돌아가는 То есть он 거예요. возвращается опять в Вефель, где впервые поставил жертвенник Богу. 항상 처음으로 돌아갑니다. То есть всегда возвращается к истоку, к началу. 내가 신앙이 퇴보하고 뒤로 물러갔을 때도 Даже когда моя вера, да, отходит назад, 과거의 사람들은 과거에 내가 한때 이렇게 저렇게 살았다고 하고 자기를 평가를 하는데 вот люди, да, дают оценку себе, своей жизни, что вот раньше, в прошлом они жили вот так. 거기에서 시작하는 게 아니에요. Но не надо оттуда начинать. 뒷걸음질을 했을 때는 Вот когда ты пошел назад, 애굽에서 나왔을 то 때는 есть когда ты вышел из Египта, уже... 처음으로 하나님께 단을 쌓았던 베델로 돌아간다. 무슨 말이겠어요? Вот что означает, что Авраам вернулся в то место, в Вефель, где впервые поставил жертвенник Богу. 뒤로 물러났던 사람들은 반드시 처음 시작했던 십자가 앞에 무릎을 꿇는 데서부터 시작하는 거예요. Вот те люди, которые отступили на некоторые назад, они опять возвращаются к истоку, то есть они приходят к Иисусу Христу, как к Христу, и преклоняют колени. 즉, 갓 구원받은 사람처럼 다시 시작해야 되는 겁니다. То есть заново нужно начинать, как будто ты вот-вот недавно получил спасение. 근데 사람들이 그렇게 하질 않아요. Но, к сожалению, люди так не 내가 поступают. 잠시 뒤로 물러갔다가 돌아왔지만 Вот я немножко отступил назад, теперь я вернулся. 내가 과거에 이런저런 신앙 가지고 있었다고 여기서 출발을 해버려요. И начинают с того, что вот в прошлом у меня была ведь такая-то вера. 자기에 대한 잘못된 판단입니다. То 자기 есть 신앙에 это 대한. неправильное суждение, неправильная оценка своей вере. 아브라함이 처음 단을 쌓았던 베델로 돌아갔던 것처럼 Но так же, как Авраам вернулся, вот этот Вефель, где впервые поставил жертвенник,
곁길로 갔던 사람은 Человек, который пошел уже по неправильному пути, 세상으로 빠져갔던 사람들은 미끄러졌던 사람들이 돌아올 때는 либо те люди, которые впали в этот мир, да, где там они поскользнулись, а теперь 그가 하나님의 возвращаются. 사람이라면 하나님이 그 발걸음을 되돌리실 텐데 Если он был бы действительно Божьим человеком, Бог сделает так, чтобы он будет направлять его стопы, да? 어디에다가 세워두실까요? Только куда он поместит этого человека? 구원의 십자가 앞에 세워두는 Он 거예요. 구원의 поставит его 십자가. перед крестом спасения. 처음부터 다시 시작입니다. То есть заново идет начало. 그렇게 하지 않으면 또 문제 생기는 거예요. Если не будет этого, то опять будут проблемы. 이스라엘이 계속해서 우상 숭배에 빠졌잖아요. Вот Израиль также продолжал подать вот это идолопоклонство. 그들은 어떻게 돌이켜야 됩니까? И как им нужно было теперь обратиться вновь к Богу? 하나님께로 돌아와야 되는 거예요. нужно 다른 было 길 없어요. прийти только к Богу, другого пути нет. 우상을 버리고 여호와 하나님께 돌아오는 겁니다. Нужно оставить идола и вернуться к Господу Богу. 에레미야 성경 본문 잡아두시고 Оставьте закладку, книгу пророка Иеремии, 에레미야 성경 4장 1절 보시면은 4 глава, 1 стих, 4:1. 자, 어디로 돌아가느냐 이것도 중요해요. Потому что очень важно, куда ты обращаешься, к кому возвращаешься. Куда возвращаешься? 4장 1절에 보면은 4 главе 1 стихе. 여호와께서 가라사대 이스라엘아 네가 돌아오려거든 내게로 돌아오라. Если хочешь обратиться, Израиль, говорит Господь, ко мне обратись. 즉 베델로 돌아와야 되고 십자가 앞으로 돌아와야 되는 То есть ты 거예요. должен вернуться в Вифиль, то есть вернуться и стать перед крестом. 자, 3절 4절 읽어봅시다. Читаем 3-4 стихи. «Ибо так говорит Господь к мужам Иуды и Иерусалима, распашите себе новые нивы и не сейте между тернами, обрежьте себя для Господа и снимите крайнюю плоть сердца вашего, мужи Иуды и жители Иерусалима, чтобы гнев мой не открылся, как огонь, и не воспылал неугасимо по причине злых наклонностей ваших». 자, 너희의 묵은 땅을 갈고 가신 덤불 속에 파종하지 말라 그랬잖아요. «Распашите себе новые нивы», написано, и не 자, сейте 묵은 땅에서 между... 소출이 많이 날 리가 없어요. Вот если старая нива, да, там вряд ли будет хороший урожай. 완전히 뒤집어 엎어야 되는 Нужно 거예요. полностью перепахать, распахать эту ниву. 구원받은 지 오래되신 분들이요. Вот те, которые уже давно получили спасение, 잘못하면 если что не так, 자기 마음과 행위가 묵은 땅과 같이 되는 거예요. то есть и вот их мысли, да, их сердце, они могут превратиться в вот эту старую ниву. 하나님의 말씀을 듣고 뒤집어 엎어야 됩니다. А нужно, слушая Слово Божие, перепахать эту ниву. 그 묵은 땅 가시덤불 속에다 씨 뿌려봤자 아무 소용 없어요. Ну какой толк сеять семена в эту вот старую ниву, и тем более между тернами? 열매 맺지 못합니다. 결실하지 То есть 못합니다. не будет никаких плодов, урожая. 그러니까 내가 구원받은 지 오래되었다. 그게 무슨 훈장 아니에요. Поэтому это не орден и не медаль, что я давно уже получила спасение. 농사 지을 때 해마다 밭을 갈잖아요. 해마다. Ведь когда вот земледельцы ежегодно же пашут землю, 항상 새로운 마음으로 시작해야 되는 겁니다. поэтому всегда нужно с новым сердцем начинать. 자, 그래서 4절에 보면은 В 4 стихе. 너희는 스스로 할례를 행하라. Обрежьте себя для Господа. 너희 마음 가죽을 베라 그 말이에요. Снимите крайнюю плоть сердца вашего. 마음 가죽, 마음을 가죽에 비유했는데 마음을 어떻게 베요? Вот плоть, да, вот сравнивается, да. Вот с чем нужно, вот каким образом нужно снять эту крайнюю 여기 плоть, 마음의 обрезать? 할례를 하라 그랬거든요. Если сказано, что обрежьте себя для Господа, сердце, обрезание сердца сделать. 마음을 도대체 무엇으로 벨 수 있습니까? Ну как можно сердце обрезать, с помощью чего? 한 가지밖에 없어요. Есть только один способ. 성령의 검입니다. Это меч духовный. 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가지라. То есть имейте меч духовный, то есть Слово Божие. 하나님의 말씀이 아니면은 완고한 마음은 결코 베어지지 않습니다. Если только с помощью Слова Божьего, иначе невозможно обрезать вот это ожесточенное, упрямое сердце человека. 말씀이 선포가 될 때 성령께서 그 말씀을 붙잡고 그 사람 마음을 베는 거예요. 잘못된 То есть, 것들을 когда человек 베어내는 겁니다. слушает Слово Божие, Дух Святой затрагивает сердце человека вот этим словом, да, и с помощью этого Духа Святого обрезается вот эта крайняя 그래서 плоть. 신앙생활은 듣는 것에서부터 시작이 되는 거예요. Поэтому 듣는 наша 것. духовная жизнь, она начинается со слушания. 듣고 가만히 있으면 А если будем только слушать, ничего не делать, 아무것도 벨 수 없어요. ничего невозможно будет обрезать. 올바로 들었다면 А если человек правильно слушает,
들은 대로 행해야만 되는 겁니다. То есть ему ничего не остается, как послушал, так поступать. 어찌됐든 마음을 베고 Во всяком случае, обрежьте себя для Господа 나 여호와께 속하라 그랬잖아요. и принадлежите ко мне Господу. 내가 Да? 어디에 속했는가를 알아야죠. То есть каждый человек должен знать свою принадлежность, чему он принадлежит. 내가 어디에 속했습니까? Вот я к чему принадлежал. 크게 얘기하면 하나님께 속했잖아요. То есть в большой рамке можно сказать, что я принадлежу Богу. 맞죠? Так ведь? 자, 이스라엘 사람들이 광야에서 진칠 때에 Вот когда ставили станы израильтяне в пустыне, 자기가 어디에 속했는지 они знали свою принадлежность. 자기 지파, 자기 종족의 깃발을 찾아가서 써야 되는 То 거예요. есть они знали, к какому колену принадлежат, и вставали под знамя свое колено. 자기가 어디에 속해 있는지를 А 몰라버리면 когда человек не ведает о принадлежности своей, 행군할 때도 и когда будет маршировать, 잘 때도 어디에서 자야 될지 어디에 서야 될지 да, 모르게 되는 либо 거예요. во время сна он не будет знать, где ночевать, куда вставать. 하나님의 진에 속해 있는데 자기 위치가 어딘 줄 모르는 거예요. Вот получается, человек находится в стане Божьем, но не знает своей принадлежности. 이게 어리석은 А 거잖아요. это же неразумно, глупо. 그러니까 마음, 자 보세요. И вот смотрите, 묵은 땅은 갈아야 되는 거고 если старая нива нужно распахать, 우리의 마음 가죽은 말씀으로 베어야 되는 거고 обрезаем себя для Господа словом, 그리고 내가 어디에 속했는지 자기 소속을 확실히 하라 그 и 말이에요. нужно четко определиться со своей принадлежностью, да? Куда я принадлежу. 분명하게 자기 소속을 확실히 하는 거예요. Ясно 내가 нужно утвердиться в своей принадлежности. 내가 모스크바 교회에 있다면 Если я нахожусь в Московской 내 церкви, 소속은 정확하게 모스크바 교회인 거예요. значит, я четко принадлежу Московской 우리가 церкви. 동일한 선교회에 있다면 Если мы все находимся в одной миссии слова, 뭐 선교회의 이름 자체가 중요한 건 само 아니지만 название миссии не так важно. 이 선교회, 이 교회에 속해 있는 게 분명해야 되는 겁니다. Нужно четко утвердиться, что я принадлежу данному миссионерскому сообществу, данной церкви. 아, 군대에 갔더니 Вот человек оказался в армии. 병사가 자기가 어느 부대 어디 소속인지도 모르면 어떡해요. Если солдат не будет знать, да, к какому полку он относится, к какой роте там или взводу, 이 병사 데리고 어떻게 전쟁하겠냐 그 ну, 말이에요. как можно воевать с таким солдатом? 자, 그래서 내게로 돌아와야 되고 여호와께 속해야 된다. Поэтому он говорит, обратитесь ко мне, вы должны принадлежать Господу. 그가 하나님께 속했다면 Если этот человек принадлежит Богу, 현대 교회 가운데서도 자기가 속한 교회가 뚜렷하게 있는 거예요. тогда четко он будет находиться в той церкви, куда он принадлежит. 자, 이런 것들을 분명하게 하는 게 Поэтому 필요합니다. требуется четко утвердиться в этом. 자, 요한계시록의 에베소 교회가 Вот в Откровении от Иоанна там описывается церковь Ефесская, 많은 일을 했어요. что многие дела были 칭찬할 많은 сотворены. 일들이 있었는데 Действительно достойны всякой похвалы, много 한 가지 дел. 책망할 일이 Но 있었잖아요. есть за что обличить было эту церковь. Было за 처음 사랑을 что. 너희 처음 사랑을 Что вы 버렸다. оставили прежнюю любовь. Первую 뭔가 любовь. 잘못되었다고 느낄 때는요. Когда человек чувствует, что что-то не то сделал, 첫 번째 뭘 해야 돼요? первое, что он должен сделать? 내가 어디에서 떨어졌는가 생각해야 돼요. Нужно сначала подумать, откуда я не спал, Да. то есть упал. 생각하고 Подумать об этом, 잘못되었으면 если действительно неправильно, 회개하고 돌이키고 тоже покаяться, обратиться к 그리고 Господу 처음 행위를 갚는 거예요. и вернуть прежние дела свои. 이런 것들이 분명해야 됩니다. Иметь 그리스도인은. прежние дела, то есть в этом четко должны утвердиться христиане. 아브라함은 애굽으로 간 것이 잘못되었다는 걸 알았어요. Авраам понимал, что он неправильно поступает, отправляясь в Египет. 육신적으로는 풍성하게 돌아왔지만 То есть если взять в физическом плане, да, он вернулся очень материально богатым оттуда. 하나님에 대해서는 그렇지 못한 Но 거예요. вот насчет этого не хватало вот этого наверное, понятия насчет Бога. 그래서 우리는 신앙생활을 하다가 곁길로 나아갈 수 있습니다. Поэтому у нас тоже есть вот этот потенциал, живя духовной жизнью, пойти по неправильным пути. 문제는 그것을 알아차렸을 때 즉시 돌아오는 게 중요한 Но 거예요. проблема в том, насколько, когда ты это понял, да, чтобы быстрее вернуться. 하나님은 시편 22편에 В 22-м псалме, 내 영혼을 소생시키시고 다시 새롭게 하셔서 что ты заново обновляешь душу мою, подкрепляешь душу мою 자기 이름을 위하여 의의 길로 인도하시는도다. и ведешь на стези правды ради имени своего.
자, 하나님은 항상 우리를 의로운 길로 인도하시길 원하셔요. То есть Бог желает всегда вести нас по праведному пути. 어떤 죄를 짓거나 잘못된 길에 들어섰을 때에도 우리에게 소생할 수 있는 기회를 늘 주시는 То 하나님입니다. есть, когда человек стоит на неправильном пути, да, совершает какое-то согрешение, Бог всегда дает нам шанс вот подкрепить душу свою. 아브라함도 그런 은혜를 입었어요. Вот Авраам облегся как раз вот такой 그래서 благодатью. 하나님을 따르는 길에서 허물과 죄가 있을 수 있으나 Вот когда ты следуешь вроде за Богом, но у тебя в твоей жизни случаются какие-то согрешения, грехи, 돌이키는 것이 참으로 중요합니다. и очень важно при этом раскаяться, обратиться к Богу. 끝까지 돌이키지 못하면 멸망입니다. А если до конца так и не обратиться или не раскаяться, тебя ожидает погибель. 끝까지 돌이키지 못하면 Если кто до конца не может так и обратиться к Господу, 근본부터 의심해야 되는 거예요. 근본부터. нужно посомневаться насчет истока, самого начала. 왜? 그리스도인은 Да. 돌이키는 본성이 있거든요. Почему? Если христианин, у него есть вот этот инстинкт обратиться к Господу. 하나님은 우리의 잘못을 알게 하시고 То есть Бог дает нам знать, в чем мы неправы, 우리를 의의 길로 인도하시기를 원하십니다. и желает вести нас на стези правды. 그래서 돌이키는 거는 정말 중요하다. Поэтому насколько важно раскаяться, да, обратиться к Богу. 누가 하나님 앞에 이를 때까지 아무런 실수 없이 갈 수 있겠습니까? 걸어갈 수 Ну, 있겠습니까? кто вот как бы застрахован от всяких согрешений, да, или до того, как он предстанет перед Господом? 하나님은 기회를 주시는 분이에요. Ну, мы даже помним, что Бог дает нам всегда шанс. 자, 요나 보세요. Посмотрите на Иону. 니누에로 가라고 하니까 Ему было повеление дано отправиться в Ниневию. 반대편으로 갔잖아요. Но он совершенно в другую сторону направляется. Это полное непослушание. 그래서 이 문제가 심각했기 때문에 그를 징계했잖아요. Поскольку эта проблема была очень серьезная, Бог наказал его. 물고기 뱃속에서 사흘 밤낮을 지냈잖아요. Он 3 ночи и 3 дня провел в чреве кита, 그리고 다시스에 토해냈잖아요. и кит выплюнул его в Фарсисе. 다시 기회를 То 얻었어요. есть, 다시. получается, он опять обрел шанс. 그는 선교에 실패했지만은 불순종했지만은 하나님이 다시 기회 주신 То 거예요. есть он потерпел поражение, да, насчет миссионерского служения, но Бог дал ему опять шанс. 하나님도 늘 그렇게 하십니다. И Бог всегда так поступает. 근데 끝까지 그렇게 하시진 않아요. Но до конца он не будет этого делать. 천하의 범사가 기한이 있고 모든 목적이 이룰 때가 있다고 얘기를 То есть 하셨습니다. Экклесиастес скажет, что всему свое время и время всякой вещи под небом. 항상 인생에는 기한이라는 것이 있는 겁니다. То есть всегда в нашей жизни есть какой-то срок, да? 자, 공부도 할 때가 있잖아요. Есть 그죠? есть время учиться. 나중에 내가 어른 돼서 더 열심히 공부해야지? А кто-то скажет, нет, я когда уже повзрослею, буду усердно учиться тогда. 아니죠. Нет, так нельзя. 학생일 때 열심히 공부하지 않은 것이 어른이 되어서는 후회가 되는 거예요. Если в школьные годы он усердно не учился, став взрослым, он будет сожалеть об этом. 그리고 그 값을 그대로 받는 겁니다. И вот это потом будет 인생에서. возмездие. Возмездие за это, то есть плата в его жизни будет. 내게 주어진 일에 소홀했을 때 Вот когда я небрежно относился к порученному своему делу, 당장은 괜찮을 수 있어도 вначале, может быть, все ничего. 시간이 지나면 А вот пройдет 그 время, 결과를 내가 다 Да. 책임져야 되는 вот я 거잖아요. должен отвечать за все вот эти результаты, итоги. 자, 그래서 주님은 우리에게 소생할 기회를 주시는데 Итак, Бог дает нам шанс подкрепить душу свою, 이게 무한하진 않다는 но 겁니다. это не будет 그래서 безгранично. 내가 곁길에 들어섰구나, 내가 잘못됐구나라고 느낄 때 즉시 돌아서야 되는 То 거예요. есть, если я чувствую, да, что я что-то не то делаю и встал на неправильный путь, я должен тут же раскаяться, обратиться. 자, 이제 다시 하나님이 약속하신 땅으로 돌아왔습니다. И теперь, значит, Авраам опять вернулся в ту землю, обещанную Богом. 그런데 아브라함의 조카 롯의 목동과 아브라함의 목동들 사이에 다툼이 생겨버린 Но 거예요. возникла ссора или раздор между пастухами Лотта, племянника Авраама, и между пастухами самого Авраама. 자, 13장 다시 봅시다. 창세기 13장. Возвращаемся к 13 главе Бытия. 자, 5절에서 С 7절입니다. 5 по 7 стихи читаем. И у Лота, который ходил с Авраамом, также был мелкий и крупный скот и шатры. И непоместительна была земля для них, чтобы жить вместе, ибо имущество их было так велико, что они не могли жить вместе. И был спор между пастухами скота Авраамова и между пастухами скота Лотова, и хананеи и фаризеи жили тогда в той земле. 자,
목동들 간에 서로 다툼이 생겼잖아요. Ссора возникла, спор между пастухами. 자, 다툼이 생긴 근본적인 원인이 뭐죠? Но основная причина, почему они спорили, как вы думаете? 물 때문에, Из-за воды. 소유가 많아졌기 때문에요. Поскольку все больше было у них очень 그래서 имущества. 6절에 보면 그들의 소유가 많았다. 가축들이 많아진 거예요. 6 стих, да. Ибо имущество их было так велико. То есть Да, у них было все больше скота. 돌아왔으니까 Но поскольку вернулись, 하나님이 은혜를 베풀어 주신 거잖아요. значит, это Бог уже дал им 그들의 благодать. 가축이 훨씬 더 풍부해져 버린 То есть 겁니다. вот это имущество, это столько много скота теперь стало у них. 그런데 Но 10절에 В 보면은 10 стихе 물 때문이라는 걸 알 수가 있어요. то есть мы узнаем, что из-за воды был спор. 이것은 겉으로 드러난 이유에 불과한 겁니다. Но это 사실은. на самом деле относится только как бы к внешней причине. Так? 그래서 두 목자 간에 다툼이 생겼다 그랬을 때에 И когда мы читаем, что возник спор между пастухами, 이게 마치 그리스도인들이 내적으로 싸우는 것과 같은 느낌을 받아요. то есть как бы вот такое возникает чувство, да, как будто у христиан идет как бы внутренний какой-то раздор, да, вот внутренний дискомфорт. 자, 우리가 구원을 받았습니다. Вот когда мы получили спасение, 그런데 우리 안에는 두 힘이 있습니다. но 두 внутри 힘. нас есть две силы, да? 하나님의 법과 죄의 когда 법이 다투고 있어요. Закон Божий, закон греха, они сражаются. Да? 구원받기 전에는 죄의 법, 죄의 힘만 있었거든요. До получения спасения у нас была только сила закона. 그런데 구원받은 이후에 А вот после получения спасения 하나님의 법이 있어요, 내 안에. во мне еще есть закон Бога. 근데 이 두 법은 너무 달라요. Но эти два закона совершенно разные. 전혀 다른 두 사람이 동거하면은 어떻겠어요? 늘 когда- 다툼이 그치질 않아요. Совершенно разные люди будут вместе жить. Да, конечно, там не будет конца их спорам, раздорам. 이것이 그리스도인의 모습이거든요. Вот это и есть облик христианина. 로마서 7장, К римлянам 7 глава. 로마서 7장 24절에서 25절. Глава 7, 24-25 стихи. 24절, 25절입니다. Стихи 24-25 к римлянам 7, страница 194. Читаю. «Бедный я человек, кто избавит меня от всего тела смерти? Благодарю Бога моего Иисусом Христом, Господом нашим. Итак, тот же самый, я умом моим служу закону Божию, а плотью закону греха». 이게 거듭난 사람의 모습이에요. Это облик как раз рожденного свыше человека. 바울이 오호라 나는 곤고한 사람이로다. Павел говорит про себя: «Бедный я человек». 왜 곤고했죠? Почему он считал себя бедным? 이 두 힘이 늘 싸웠기 때문에, 두 법이 Потому что 싸웠기 вот эти 때문에. два закона всегда находились в противоборстве, боролись внутри него. 그런데 왜 감사해? 뒤에 이제 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 감사하다 그랬잖아요. А почему? За что он потом благодарит Бога и Иисуса Христа, Господа его? 왜 우리가 육체, 몸을 가지고 살 때는 이와 같은 갈등이 늘 있어요. Вот это вот противоборство, оно всегда будет нас сопровождать, пока мы будем жить во 자, плоти. 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져내랴. 내가 몸을 가지고 살 때는 항상 그렇다 그 말이거든요. Потому что здесь подсказка: кто избавит меня от всего тела смерти? Когда я буду жить во плоти, да, в теле, да, вот всегда будет это противоборство. 근데 이걸로 하나님이 정죄하지 않습니다. Но вот из-за этого Бог не осуждает. 그래서 하나님께 감사한다 그 말이에요. Поэтому Павел говорит, что он благодарит Бога. 마음으로는 하나님의 법을, 육신으로는 죄의 법을 섬긴다. Что тот же самый я умом моим служу закону Божию, а плотью закону греха. 여기 작권을 힘이라고 이해하면 쉬워져요. Вот легче понять, если слово закон заменим слово сила. 아브라함의 목자와 롯의 목자가 물 때문에 다퉜던 것처럼 Вот так же, как пастухи Авраама и Лота, они, в общем-то, у них случился раздор из-за воды. 조금 성격이 다르긴 하지만 Тут, конечно, по характеру немножко отличается. 그리스도인 개인으로 봤을 Но 때는 если взять одного человека, христианина, 항상 이 두 법이 싸우고 있기 вот 때문에 всегда внутри него идет сражение между этими двумя 내 의지가 законами. 중요해요. 내 И 의지가. при этом очень важна моя сила воли. 내가 누구를 따라갈 것이냐 하는 Да, 문제입니다. это вопрос, за кем я последую. 자, 그런데 우리 안에는 생명의 성령의 법이 있어요. Но есть еще у нас есть закон Духа жизни. 8장 Да? 1절 2절에 그렇게 되어 В 있습니다. 8 главе 1-2 стихах так 즉 교회 написано. 안에는 То есть внутри церкви 생명의 힘이 있고 성령의 힘이 있다 그 말이에요. есть сила жизни и есть сила Духа Святого. 그래서 내가
죄의 법으로 끌려가지 않는 좋은 방법을 하나님이 И 주셨는데 Бог дал мне замечательный способ, чтобы я не жил по закону греха. 그리스도 예수 안에 있을 때예요. Это 그리스도 예수 когда буду 안에. пребывать во Христе Иисусе. 그러니까 우리는 그리스도의 몸된 교회 안에 있을 И 때에 то есть, когда мы будем находиться в теле Христовом, в церкви, 8장 2절에 있는 и 것처럼 как написано 8:1-2, 생명에 우리를 소생시키는 성령의 힘을 가지고 있다 그 말이에요. То есть у 힘을 нас 얻는다 그 말이에요. будет закон, вот этот духа жизни будет, мы обретем силу. 능력을 공급받아서 우리는 이길 수가 있는 겁니다. То есть, получив силу от Бога, мы сможем победить. 자, 그래서 목자들의 다툼처럼 우리 안에도 다툼이 있다. И поэтому, как раздор был между пастухами, также у нас внутри есть своеобразный раздор. 리브가의 태 속에서는요. Вот в чреве Ревекки. Давайте скажите дальше. 야곱과 에서가 싸웠잖아요. Ревекки было, значит, они в утробе уже там было противоборство между Иаковом и Исавом. 창세기 25장 22절에 그렇게 돼 있어요. Бытие 25 главе. 아이들이 어머니 태 속에서부터 싸운대요. То есть в утробе матери, да, уже эти плоды сражались, дрались между 이게 собой. 그리스도인의 모습이에요. То есть это на самом деле облик христиан. 갈라디아서 5장에 보면은 Также Галатам 5 главе. 주님은 우리에게 성령을 쫓아 행하라 그랬어요. Господь Бог повелел нам поступать по духу. 왜 성령을 쫓아서 행하라는 걸 강조할까요? Почему-то подчеркивается, чтобы мы жили или поступали по духу. 우리 안에는 성령의 소욕도 있어요. 즉 하나님 뜻대로 살고 싶은 마음도 То есть 있어요. внутри нас есть это влечение Духа Святого, да, то есть мы хотим все же жить по воле Божией. 근데 육신의 소욕도 있는 Но 거예요. также есть влечение плоти нашей. 그냥 내 욕신이 편한 대로 살고 싶은 것도 있잖아요. Ведь есть же желание жить как комфортно будет для моей плоти. 그래서 우리는 우리 안에서부터 이런 다툼들이 있기 때문에 Но поскольку изнутри уже есть вот эта конфликтная ситуация, внутри, 너희는 성령을 쫓아 행하라. поэтому написано «поступайте по духу». 자, 누가 책임 있어요? И кто за это отвечает? 내게 책임 있어, То есть 내게. на мне 자, ответственность. 구원받은 사람에게는 То есть у спасенного человека, 하나님의 영, 그리스도의 영이 있다고 로마서 8장에 в 얘기합니다. Римлянам 8 главе написано, что есть Дух Божий, 즉 성령은 то есть Дух Святой. 우리를 인도해 가시는 거예요. Он ведет нас. 그건 성령이 하시는 일. Это то, что делает Святой Дух. 어떻게 인도하실까요? Вот только как Он ведет нас? 하나님의 말씀을 가르치고 생각나게 하셔요. То есть Он учит нас Слову Божьему, и чтобы мы вспоминали об этом Слове. 그래서 진리의 성령이라 И 그래요. поэтому написано, что это Дух истины. 진리의 성령이 오시면 그가 우리를 진리 가운데로 인도한다 Когда Он 그랬거든요. придет, Дух истины, Он поведет вас к истине. 성령이 인도를 합니다. 그렇게 말씀을 통해서. Вот таким образом Дух Святой ведет нас через Слово. 그건 하나님이 하시는 일이에요. Это то, что делает Бог. 나는 뭘 해야 돼요? А я что должен делать? 갈라디아서 5장에 Как Галатам 5 그러니까 главе. 너는 성령을 쫓아서 행하라. 그 말씀을 따라서 순종하고 살아라. 따라가라. 그 И 말이잖아요. поэтому поступай по Духу, вот, проявляй послушание Слову Божьему, живи так. 그래서 목자들의 다툼뿐만 아니라 Поэтому это касается не только спора между пастухами. 우리 안에 고민하고 갈등하는 어떤 문제가 있을 때에 Вот когда внутри нас есть какие-то проблемы, над чем мы мучаемся, да, из-за чего мучаемся, переживаем, 자, 무엇을 따라가야 됩니까? зачем мы должны следовать при 내 этом? 생각, 내 의견, Да. 내 경험이 아니에요. Нет, здесь не надо привлекать свои мысли, свое мнение, свой опыт. 성령을 쫓아서 행하라예요. Поступать нужно по Духу Святому. 어떻게? Только как? 쉽게 얘기하면 말씀을 따라서 Если 순종하라는 попроще 얘기예요. сказать, живи по Слову Божьему, проявляя послушание, соблюдай Слово. 상황과 말씀을 잘 헤아려 보면은요. Если внимательно мы прочитаем, да, вот ситуацию, что за слово дано. 내가 가야 될 길은 매우 분명해요, 사실은. Я четко знаю вот о том пути, по которому я должен идти. 갈라디아서 Галатам 5장 한번 보죠. 5 главу откроем. Страница 233, 16절, 17절입니다. 16-17 стихи. Стихи 16-17. «Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделение плоти, ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы».
우리 안에는 육체의 소욕도 있고 성령의 소욕도 У 있어요. нас есть внутри вожделение плоти и вожделение духа. 둘은 달라요. Они совершенно разные. 그래서 서로 대적합니다. Они всегда противятся друг другу. 그래서 우리를 주저앉히려고 하는 거예요. И хотят, чтобы мы уже сдались уже полностью. 행위로 나아가게 하는 것이 아니라 순종으로 나아가게 하는 것이 아니라 우리를 주저앉혀 버리는 То 거예요. есть вместо того, чтобы двигаться, да, вот делами, вот, там, поступками жить, да, чтобы мы уже сдались, ничего не делали. 그런데 성령은 우리를 인도하시고자 하기 때문에 Но поскольку Дух хочет нас вести, 말씀을 생각나게 하셔요. Он дает нам вспомнить Слово. 그러니까 그 말씀을 따라가면 돼요. И нужно просто идти за этим Словом. 너희는 성령을 조차 행하라. 누가 하라고요? Поступайте по Духу, только кто это должен делать? 네가 하라 그 То 말이에요. есть 네가 하라. мы сами должны делать. 내 의지를 가지고 내가 쫓아가야 되는 То есть 거예요. привлекай свою силу воли и сам поступай. 그래서 성령이 도와주십니다. 틀림없이. То есть действительно тогда Дух Святой помогает. 또 성경에 보면은 Также в Библии, 열왕기상에 보면은 в Третьей Царств, 열왕기 성경에 보면은 в книге Третий Царств, 르호보암과 여로보암 사이에는 항상 전쟁이 там 있으니라 이렇게 написано, 돼 что 있어요. между Роваамом и Иеровамом всегда была война между собой. 르호보암과 여로보암 사이에 항상 전쟁이 있었다. То есть между царями Роваамом и Иеровамом всегда была война. 르호보암 누군 줄 아시죠? Вы 솔로몬의 помните, 아들이에요. Роваам кем был? Он был сыном Соломона. 그 다음에 여로보암은 А вот Иеровам, 정통은 아니지만 하나님이 허락하셨어요. то есть не все было правильно, но Бог допустил его царство. 그래서 르호보암을 통해서 유다라는 나라가 세워졌고 나중에 여로보암을 통해서 이스라엘이 세워지잖아요. То есть через Роваам было образовано царство Иудеи, а потом через Иудею Израиль образовался. 둘 다 하나님을 섬기는 백성들이에요. То есть они оба не служили вроде Богу. 근데 왜 항상 전쟁이 있다, 항상 전쟁이 있느니라 성경 이렇게 А почему 했을까요? же в Библии говорится, что между ними всегда была война? 훗날 그리스도인의 모습을 그렇게 설명을 한 То есть на самом 거예요. деле объясняется, что в будущем вот этот облик христиан будет 그래서 таким. 개인적으로도 그렇고 Это касается каждого человека. 혹은 다른 사람들과의 관계 속에서도 И также 다툼은 생길 수가 있어요. может возникнуть раздор в взаимоотношениях между людьми. 문제는 Только проблема в том, 이걸 어떻게 풀어가느냐 하는 вот 문제입니다. как ты будешь решать эту проблему. 하나님은 그걸 보기 원하셔요. И Бог хочет увидеть все это. 자, 두 사람은 결국 선택할 수밖에 없었습니다. И так этим двум людям ничего не оставалось, как сделать выбор. 자, 롯은 Лот, 결국은 선택에 의해서 소돔성까지 들어가게 돼버린 вот, 거예요. благодаря своему выбору, в итоге он оказывается в Содоме. 자, 8절부터 본문 Давайте 창세기 13장 8절부터 13절. с 8 по 13 стихи будем читать в нашем основном тексте. «И сказал Авраам Лоту, да не будет раздора между мною и тобою, и между пастухами моими и пастухами твоими, ибо мы родственники. Не вся ли земля пред тобою? Отделись же от меня. Если ты налево, то я направо, а если ты направо, то я налево». Лот возвел очи свои, увидел всю окрестность Иорданскую, что она, прежде нежели истребил Господь Содом и Гоморру, вся до сих гора орошалась водою, как сад Господень, как земля египетская. И избрал себе Лот всю окрестность Иорданскую, и двинулся Лот к востоку, и отделились они друг от друга. Авраам стал жить на земле ханаанской, а Лот стал жить в городах окрестностей и раскинул шатры до Содома. Жители же содомские были злы и весьма грешны пред Господом. 자, 여기 보면은 Так, смотрите здесь. 롯은 롯에게 네가 좌하면 내가 우하고 네가 우하면 내가 좌하리라 이렇게 말했어요. То есть Авраам предоставляет право преимущества Лоту, да, если ты направо, то, если ты налево, я направо, а если ты направо, я налево. 이때 롯이 뭐라고 얘기해야 돼요? По идее, что должен был Лот на это ответить, сказать? 삼촌을 떠나지 않겠습니다가 첫 번째 대답이에요. 삼촌을 Во-первых, 떠나지 первый ответ был 않겠습니다. бы, да, разумный, если бы он сказал, нет, дядя, я не хочу оставить тебя. 뭐 목자들 간에 네. 어떤 질서를 세워서 다툼이 없도록 잘 То 다스리겠습니다. есть давайте установим какой-то порядок между пастухами, да, и сделаем так, чтобы больше не будет у них споров. 제가 삼촌을 떠나다니 말이 안 되지 않습니까? Ну как я могу оставить тебя, дядя? 아브라함을 붙들어야 되거든요. Он должен 이게 был 맞잖아요. держаться за Авраама, это было бы правильно. 왜 아브라함을 붙들어야 돼요? Почему он должен был держаться за Авраама?
아브라함에게 하나님이 직접 명령하셨어요. Потому что Бог напрямую Аврааму повелел: 너는 본토, 친척, 아비집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라. оставь свою родную землю, родство, да, и пойди в землю, которую я укажу тебе. 당시에 하나님은 아브라함을 통해서 하나님의 뜻을 드러내셨어요. То есть Бог свою волю Божью тогда являл именно через Авраама. 그 삼촌을 따라왔어요. И Лот же последовал за этим дядей, за таким 하나님을 дядей. 따라온 거예요. Получается, он последовал за Богом. 그러니까 아브라함을 떠나는 거는 하나님을 떠나는 거거든요. Получается, тогда, если ты оставляешь Авраама, оставляешь и Бога. 그래서 결코 쫓아 보내지 말라고 Он должен был просить, да, 삼촌과 дядю, 같이 있게 해달라고 해야 되는 게 чтобы 맞아요. он не гнал его от себя, чтобы он до конца оставался с ним. Это было бы правильно. 자, 근데 두 번째 Но, во-вторых, 떠나가려고 했을 때 когда он все же решил отойти, 어느 쪽인가 결정을 해야 될 때 когда нужно было решить, в какую сторону он отправится, 상식적으로 누가 먼저 결정하는 게 맞겠어요? то есть тогда, если применить здравый смысл, да, кто должен был первый принять решение, кто должен был? 아브라함은 삼촌이고 작은 아버지고 Авраам – это 아버지와 дядя, 같아요. это как отец 롯에게는 для Лота был, да, Авраам, 왜? как отец был. 롯의 아버지는 일찍 죽었거든요. Потому что отец Лота рано умер. 아마 아브라함이 아버지 같은 사람이었을 거예요. Мне кажется, Авраам как и был, как раз как отец для 롯은 Лота. 더 А Лот все 아들과 же 같아요. был как сын, намного младше. 그러면 성경의 말씀을 따라서 누가 먼저 선택하는 게 옳겠습니까? И тогда, следуя Слову Божьему, да, кто должен был первый сделать выбор? 네가 좌하면 내가 우하고 그랬을 때 Когда сказал, что если ты налево, я направо, 삼촌이 먼저 결정하시고 그 남은 것을 제가 취하겠습니다. он должен был сказать: дядя, ты первый выбирай, что останется мне, вот это пусть мне достанется. 이게 당대 동양 문화에 맞는 말이거든요. Это было бы правомерно для культуры вот того времени на 근데 Востоке. 롯이 어떻게 해요? А Лот как поступил? 기회를 딱 포착한 것처럼 То есть он как бы ухватывается за шанс, за возможность, да? 자, 마음에 있는 것이요 몸으로 먼저 на와요. И то, что сердце, на сердце у тебя, ты будешь это до действий совершать. 눈을 들어서 То есть он поднимает глаза 어디를 и 봤어요? куда посмотрел, в какую сторону. 요단 들을 Он 바라봤어요. посмотрел увидел всю окрестность 거기 Иорданскую. 뭐가 있었는데? А что же там было? 거기는 에덴 동산 같았고 Вот там был как сад Эдемский, 물도 да? И 넉넉했고 вода орошалась там, 자기가 как 더 сад 좋은 거 Господень. 차지하겠다 그 То 말이거든요. есть это 지금. означает, я лучшее все же место выберу. 자, 그 결과가 어떻게 И в 됐을까요? итоге что стало потом? 자, 창세기 14장에 보면은 В 14 главе Бытия, 당시에 동방의 왕들 간에 전쟁이 벌어졌는데 тогда была война между 4 царями, да, против 5 там на востоке. 그 전쟁통에 포로로 잡혀가고 모든 재산을 다 뺏겨버려요. И потом этот Лот, то есть, 롯이. Лот оказался в пленении, он все потерял, все имение свое. 이거 징계거든요. А это было наказанием. 그래서 아브라함이 길리온 병사를 데리고 가서 다시 다 И Аврааму 찾아오잖아요. пришлось взять свое войско, 멀리 да, 북쪽까지 가가지고 단까지 가서 далеко добираться до этого Дана, до севера, чтобы вызволить этого Лота. 그때 정신 차려야 되거든요. Он должен был прийти в себя тогда. 근데 어디까지 가버려요? Но докуда он доходит, этот Лот? 소돔으로 들어갔어요. Вошел в город, раскинул шатры в Содоме. 소돔이 불과 유황으로 멸망할 그때의 그 장소에 롯이 있었던 거예요. Потому что Лот оказался именно в том городе, когда вот этот был Господь Бог решил истребить огнем серый вот этот Содом и Гоморру. 소돔성과 베델에서 사는 것의 차이가 뭔 줄 아세요? Вы знаете, в чем разница жить в Содоме и жить в этом Вефиле? 소돔에는 멋진 집들이 많았어요. А в Содоме было много замечательных, прекрасных домов, 아브라함 샤트로. 어디서 살았어요? то есть домов, да? А вот Авраам где жил? 장막에서 Он жил в 살았어요. шатрах. 장막에서 산다, 집에서 산다 큰 차이가 있어요. Огромная разница есть, да? Жить в шатрах или жить в доме. 장막에 살 때는 언제든지 장막을 거두고 떠날 수가 있어요. 이동입니다. Вот когда человек живет в шатрах, да, он 목자들이니까. всегда готов, да, уйти оттуда, вот просто собрать шатер, поскольку пастухи, они были всегда готовы отправиться в путь. 근데 Но, 집에서 산다는 а когда 거는 человек пребывает, живет в доме, 세상에 딱 뿌리 내리고 살았다 그 это означает, что 말이에요. он полностью 세상과 하나 되어 살았다 그 пускает 말이거든요. корни в этом мире, живет, как все люди в этом мире. 히브리서 11장에 보면은 Евреям в 11 главе, 거기 이제 칭찬하는 말이 вот там 나오잖아요. есть слова похвалы 히브리서 Аврааму. 11장 한번 Давайте 찾아볼까요? откроем. 11 глава Евреям, страница 271.
9절입니다. 9절 10절입니다. 9-10 стихи. «Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком и Иаковом, сонаследниками того же обетования, ибо он ожидал города, имеющего оснований, которого художник и строитель Бог». 믿음으로 어디로 갈지도 모르고 길을 나섰고요. То есть верою, да, он не знал, куда идти, но тем не менее встал 그리고 하나님이 약속하신 땅에 살았어요. и жил в обетованной Божьей земле. 그리고 같은 약속을 받은 이삭, 야곱으로 더불어 장막에 거했다. То есть ожидал также, жил в шатрах с Исааком и Иаковом, сонаследниками того же обетования. 어디에서 살았다는 걸 굳이 왜 기록했겠느냐 그 Вот 말이에요. зачем нужно было записать, да, где конкретно, где они жили? 장막에 살지만 그의 소망은 다른 곳에 있었어요. То есть, получается, он жил в шатрах, но надежда была связана с другим местом. 이는 하나님의 경영하시고 지으실 터가 있는 성을 Ибо 바라보았다. он ожидал города, имеющего основание, которого художник и строитель 이 Бог. 땅에 사는데 소망은 천국에 있었고 То есть, живя на этой земле, тем не менее, он надеялся на Царство Божие. 거기로부터 영원한 집이 있을 것을 안 И 거예요. он знал, что там в Царстве Небесном будет вечный дом, 그래서 обитель будет. 장막에 살았다. 언제든지 주님께로 갈 준비가 되어 있는 상태를 얘기하는 То есть, 겁니다. когда жил в шатрах, это говорится о готовности человека в любой момент собрать все и отправиться. 이 점에 있어서 달랐던 А в этом 거예요. плане они отличались друг от друга. 이게 아브라함의 믿음이거든요. Вот здесь говорится как раз о вере Авраама. 우리도 마찬가지예요. Это касается и нас. 고린도후서 5장 1절에 보면 2 Коринфянам 5:1. 만일 땅에 있는 장막집이 무너지면 Если вот эта хижина, да, земная, она разрушится, 사람의 손으로 하지 아니하고 하나님이 직접 지으신 영원한 집이 있는 줄 우리가 안다 и 그랬잖아요. мы знаем, что есть вечный дом, нерукотворенный, да, созданный Богом. 그래서 이 땅에 살 때는 탄식하고 살지만은 그 영광스러운 때를 기다리고 산다고 То 돼 есть мы 있잖아요. живем на этой земле порой тяжко вздыхая, но мы живем в ожидании славного города. 그래서 소돔성에 살 때에 Поэтому, когда жил в Содоме, 롯의 마음이 어땠을까요? вот что было на сердце у Лота? 소돔성은 죄악이 가득한 А 성이었거든요. ведь Содом был известен известен городом полным злодеяний 그러니까 всяких. 날마다 그 의로운 심령이 상했다 И 그랬거든요. написано, что вот каждый день его праведная душа страдала. 그리스도인이 세상에 빠져 들어가서 살 때 똑같아요. То же самое бывает, когда христиане живут, оказавшись в миру, да? 세상이 내게 만족을 주는 것이 아니고 И этот мир не дает мне удовольствия. 양심의 가책과 고통을 주고 Наоборот, у тебя постоянное угрызение совести, ты мучаешься. 구원 얻은 심령은 상하도록 돼 있는 А 거예요. вот сердце твое, да, спасенное, да, оно будет страдать. 베드로후서 2장 2 Петра, 2 глава. 2 베드로후서 Петра, 2장 6절부터 2 глава, 6 стиха, страница 178. 9절까지입니다. 6 по 9 стихи читаем. Так, читаем. «И если города Содомские и Гоморские, осудив на истребление, превратил в пепел, показав пример будущим нечестивцам, а праведного Лота, утомленного обращением между людьми, неистово развратными, избавил, ибо сей праведник, живя между ними, ежедневно мучился в праведной душе, видя и слыша дела беззаконные». 만약에 베드로 사도가 롯이 의롭다라고 얘기하지 않았다면 그가 정말로 구원받았는지 우리는 알 수가 Вот если 없어요. бы Бог не охарактеризовал Лота, что он был праведным, мы бы вообще не знали, был спасенным был человеком или нет. 소돔성에 사는데 Жил в Содоме. 날마다 저 불법한 행실을 보고 듣고 함으로써 의로운 심령이 상했다 그랬거든요. Написано, что его праведная душа, она ежедневно он мучился праведной душе, видя и слыша ежедневно дела 그가 беззаконные. 소돔성으로 들어가서 이와 같은 일상을 살았던 Вы 겁니다. представьте Лота, да, когда он стал жить в Содоме, вот ежедневно жил вот с таким сердцем. 양심의 가책을 계속 받는 Без 거예요. конца совесть не давала ему покоя. 돌이켜야 됐어요. А нужно было обратиться, раскаяться. 근데 가책 받으면서 그대로 고집하고 있었던 Но, 거예요. получая обличение совести, он все так же настаивал на своем. 마침내 하나님이 소돔을 멸망시킬 때에 И только тогда, когда Бог решил истребить Содом, 그 소식을 들었을 때에 когда он услышал весть об 자, этом, 가족들에게 먼저 얘기했겠죠. наверняка он сначала сообщил об этом семье, 두 딸은 약혼자가 있었어요. а у двух дочерей были те, с которыми они были помолвлены. 약혼자들에게도 소돔성이 멸망한다고 알렸어요. То есть
есть этим мужчинам было сказано, что вот Содом скоро будет истреблен. 근데 사위들이 농담으로 Но вот 여겼더라. эти будущие зятья, они посмеялись, они приняли это за шутку. 창세기 19장에 그렇게 기록이 В 되어 있어요. 19 главе Бытия так 자, 보세요. написано. 얼마나 무력한 힘이 없는 간증입니까? 롯에. Вот если взять Лота, да насколько это как бы бессильное его свидетельство, да? 그가 정말로 하나님을 섬기는 사람이다라는 판단을 했다면 Если он решил для себя, да, что он действительно служит Богу, 사위들은 웃음거리로 여기지 않고 그 말을 Да. 듣고 진지하게 생각했을 거 아니에요. тогда зятья вряд ли бы это восприняли за шутку, да, они бы очень серьезно бы отнеслись бы к услышанному, так? 우리의 전도와 То же самое, когда мы проповедуем кому-то. 우리의 전도를 무력하게 만드는 것이 뭔 줄 아세요? Вы знаете, что делает наше 힘없게 만드는 거. благовестие бессильным? 간증은 또렷하게 했을지라도 Если даже четко ты вроде бы рассказал, 평소에 그 사람의 свидетельствовал, 삶이 그리스도인답지 않았을 때에 но когда они видят, что в обыденной жизни его жизнь не подобна христианской жизни, 그건 사람의 마음을 결단코 바꾸지 못해 변화시키지 и 못합니다. тогда тем самым, что бы ты ни говорил, ты никогда не изменишь сердце человека. 하나님의 말씀으로 그 사람을 이끌지 못하게 돼 Ты не 있어요. сможешь повести этого человека с помощью Слова Божьего. 비웃습니다, 사람들이. Наоборот, ты станешь предметом насмешки. 너나 잘 살아. Только ты сам хорошо веди себя и живи. 너부터 그리스도인답게 살아봐. Начинай себя, поживи, как следует жить христианам. 우리가 말씀을 듣자고 아무리 얘기해도요. Поэтому как бы ни говорили, давай послушаем Слово. 사람들은 우리의 말을 귀담아 듣는 게 아니에요. А ведь люди, они больше слушают не слова наши, 우리의 행실을 да? 보는 거예요. Они смотрят на наши дела, 평소에 поступки. 그가 어떻게 말하고 Да. 어떻게 행동하고 살았는지 Вот как он обычно говорит, как он ведет себя, на это смотрят. 대놓고 비웃진 않아도 마음속으로는 비웃습니다. Может, в открытую они не 올바로 посмеют 살지 않으면 смеяться, да, но про себя смеются, когда христиане живут неправедной жизнью. 그리스도인의 말에 능력이 나타나지 않는다. 이거는 참 부끄러운 일인 Действительно 거예요. постыдное дело, когда в словах христиан нет силы, не проявляется 왜 сила. 우리가 우리에게 맡겨진 일을 정직하고 성실하게 해야 되는데요? Вот почему мы должны очень честно, да, и добросовестно относиться к порученным нам делам? 왜 그렇게 해야 Почему 되는데요? должны именно так относиться? 그렇게 살아야만 강력한 전도가 가능한 거예요. Но именно так мы должны жить, чтобы действительно благовестие имело силу. 그러니까 입술의 말에 그쳐버리는 이유는 뭐냐면 우리의 삶의 간증이 무력, 힘이 하나도 없기 Почему 때문에 그렇게 되는 заканчивается 거예요. только свидетельством уст наших? Потому что в наша жизнь показывает, что мы бессильны на 저 самом деле. 사람은 가끔 성경 얘기하는 것 말고는 우리하고 아무런 다른 점이 없다. Что этот человек абсолютно не отличается от нас в своей жизни. Да, ну, единственное, что он иногда говорит слова из Библии. 뭐 Вот такую 일요일 оценку. 아침에 교회당 가는 것 말고는 우리하고 특별히 다른 게 없다. Ну, чем он может отличаться? Да ладно, в воскресенье только ходит в церковь на собрание и все. 그 아무런 힘이 없는 간증이 될 То есть 수밖에 это 없어요. 전도가 될 получается, 수밖에 없어요. вот его свидетельство и благовестие будет абсолютно бессильным. 사람이 거듭났다 그 말은요. Когда мы говорим, что человек родился свыше, 제가 늘 얘기하지만 я же всегда говорю об этом. 집을 리몬트 했다가 아니에요. Это не значит, что просто ты сделал косметический ремонт в доме. 완전히 새 집을 Да? 지었다예요. Это построил совершенно новый дом построил. 생각이 새로워지고 Когда мысли обновляются, 마음이 새로워지고 сердце становится новым, 우리의 행위도 새로워지고 также и дела наши 우리의 обновляются. 양심까지도 새로워지는 И 완전한 완벽한 совесть 변화예요. наша даже обновляется. Это совершенно кардинальное изменение. 그것이 내 삶 가운데서 충분히 나타날 때까지 나는 구원받았다고 쉽게 말하지 마세요. И поэтому пока это сполна не будет проявляться в моей жизни, давайте не будем, воздержимся от того, что мы спасенные люди. 그건 힘없는 간증일 경우가 많아요. Иначе это будет просто вот бессильным каким-то свидетельством, не 교회 имеющим 안에 никакой 가득한 силы. 사람들에게 물어보세요. Спросите многих людей в церкви, спросите. 복음에 대해서 대부분 다 알고 말할 수 있어요. Большинство все знают о благой вести, они могут вам ответить, сказать. 문제는 Только проблема 그 в чем? 복음에 합당하게 사느냐 그 말이에요. Живет ли этот человек достойно этой благой 그런 вести? 새로운 변화를 경험하고 사느냐 그 То есть он 말이에요. испытывает на себе вот эти новые какие-то изменения и живет. 조금 바뀐 거요? Чуть-чуть поменялся? 아니요. Нет, этого недостаточно. 90도로는 안 돼요. И даже на 90 градусов нельзя. 180도 완전히 반대편에 서는 Полностью, 거예요. совершенно на другой стороне стоять, 그런 измениться 새로운 변화가 없이 на 180 입으로 градусов. 아무리 전도해 보십시오. И когда нет таких новых изменений, как бы ты ни говорил, не благовествовал, 대놓고 말하지 않을지라도 в 비웃습니다. открытую не скажет, но будет смеяться. 그건 롯의 간증하고 똑같아요. Это точно так же, как вот свидетельство Лота. 그 사위들이 농담으로 여겼다. То есть эти зятья восприняли как шутку.
거기 그리스도인의 존엄함이 어디가 있어요? То есть, и поэтому где есть это величие или уважение 그 христианину? 아내는 또 어때요? А жена еще его как? 그냥 남편 따라서 겨우겨우 그리스도인인 하나님 섬기는 척 했겠죠, 뭐. То есть она, наверное, брала пример с мужа и делала вид, что она тоже христианка. 자, 롯의 아내는 Жена Лота 뒤를 돌아다 본 거로 소금 기둥이 되었다. оглянулась назад и превратилась в соляной столб. 그러니까 누가복음에서 가장 강력한 경고가 뭐냐면 И вот такое сильное такое предупреждение, да, как раз в Евангелии от Луки, 매우 짧은데 очень краткое 롯의 철을 изложение. 생각하라. Вспоминайте жену Лота. 롯 철을 생각해 봐라 그 То 말이에요. есть вспомни жену 하나님이 Лота. 분명하게 Ведь Бог же явно, 소돔성을 빠져나갈 때에 когда они выходили из Содома, 뒤 돌아보지 말고 повелел не оглядываться назад, 들에도 머물지 말고 не оставаться на поле, 저 산으로 가라 그랬거든요. горы подниматься сказал. 근데 롯 하는 얘기 좀 Но 들어보세요. вот послушайте, что говорит Лот. 아, 그 산이 너무 멀대요. Нет, далеко эта гора находится. 그러니까 여기 가까운 소알로 좀 가게 해달래요. 작은 Поэтому, 성으로. может, какой-то маленький городочек Сауар мы попадем лучше. 어때요? 자기 힘으로 누가? 소돔성을 빠져나올 그런 신앙의 분량이 믿음이 있었어요? Вот у него была такая мера веры, чтобы своими силами самому выйти из Содома. 하나님이 심판을 선언했어요. Если Бог уже провозгласил суд, 그건 명백한 사실이에요. это явно уже факт, что будет суд. 벌써 하늘빛이 달라지고 있어요. Уже свет на небе уже меняется. 그러면은 부지런히 Тогда нужно было 뛰어나와야 될 거 아니에요. прилежно, да, убегать оттуда. 미련이 가득 남아가지고 나오지를 못하는 거예요. Но столько у него осталось еще глупости, он не может оттуда выйти. 그래서 И 천사들이 тогда 롯과 그 가족을 끄집어냈다 ангелам 그러잖아요. пришлось вынуть, то есть действительно оттуда вытащить оттуда семью Лота и его. 소돔 사람들이 그가 하나님을 섬기는 사람인지 어찌 알았겠어요. И как бы могли содомляне догадаться, что Лот служит Богу? 소금 기둥은 아무 짝에도 쓸모없어요. А соляной столб, на что он годен? Ни на что. 그리스도인은 Поэтому христиане 세상의 빛이고 세상의 소금이에요. являются светом и солью в этом мире. 우리에게 소금이 되라고 얘기한 거 아니에요. Там не сказано, что вы должны стать солью. 이미 소금이에요, Не, 소금. вы уже соль. 복음을 위해서 수고하고 희생하고 자기가 다 녹을 줄 알아야 되는 Вы 거예요. должны уметь ради благовестия трудиться, да жертвовать, чтобы вот самому растаять. 자, 두 как 딸은 또 снег. 어때요? А две дочери какие были Лота? 나쁜 생각하고 У них были плохие помышления. 아버지에게 나쁜 짓 하잖아요. Что они сотворили с отцом, вы знаете. 그래서 Да? 암몬과 모압 족속이 거기서 Вот 나왔잖아요. оттуда появились вот эти племена аммонитян 하나님이 и 선언했습니다. моавитян. А 모압과 암몬 족속은 하나님의 성에 영원히 들어오지 못하리라. Бог провозгласил когда-то, что вот потомки аммонитян и моавитян никогда не войдут в собрание 그들은 Господне. 부정한 존재들이었던 Что это 겁니다. был нечистые они. 그들은 끊임없이 하나님의 선민 이스라엘과 역사 속에서 대립했던 И они 거예요. в истории мы знаем, насколько постоянно противостояли Божьему народу израильскому. 자, 소돔성까지 들어간 선택의 결과가 이와 같은 И вот 거예요. этот итог, да, вот чем он закончится, что вот, то есть выбор войти в Содом. 목자들이 다툴 때 왜 롯은 넘어지고 아브라함은 넘어지지 않았을까 생각해 봐야 됩니다. Давайте теперь подумаем, когда был спор между пастухами, да, вот почему Лот не устоял, а Авраам устоял? 한마디로 Одним словом, 롯은 육신적으로 선택한 거예요. вот у Лота были вот какие-то вот плотские какие-то помышления, поэтому на основе них сделал выбор. 자, 육신적으로 선택했다 그럴 때에 Но когда говорит, что плотский выбор был, 다른 말로 하면 другими словами, 자기 생각과 자기 판단대로 결정했다 그 то есть он 말이에요. принял решение, основываясь на свои мысли, на свои суждения. 근데 우리 본문에 보면은 조금 힌트를 얻을 수가 Но здесь мы 있어요. можем найти подсказку, когда читаем основной текст. 창세기 13장 10절에 보면은 13 главе 10 стиха Бытия. 자, 아브라함이 선택하라고 얘기를 Когда 하니까 Бог сказал, делай первый выбор, 자, 이게 눈이 문제예요, 눈이. проблема теперь с глазами человека. 눈을 들어서 요단들을 Да. 바라봤다. Он возвел очи свои, увидел всю окрестность 온 땅에 Иорданскую. 물이 넉넉해 И 가지고요. увидел, что вся земля до сих гора орошалась водою. 에덴 동산 같았다. И как сад Господень, то есть Эдемский 롯이 에덴 сад. 동산 가본 적 없잖아요. Хотя Лот не был в Эдемском саду. 그러니까 아마 에덴 동산에 대한 얘기는 들었을 거예요. Наверняка он слышал 가장 좋은 곳이라고 생각했겠죠. об Эдемском саде и думал, что это самое лучшее место на земле. 근데 그가 경험한 곳이 있죠. Но то, что он пережил еще на себе, 당대에 가장 좋은 곳, 풍성했던 в то 곳. время самого изобилия такая земля. 자, 에덴 동산, 여호와의 동산 같았고 Сначала, значит, как сад Господень и 애굽 땅과 как 같았더라. земля египетская.
왜 애굽 땅을 비교를 Почему 했을까요? тут идет сравнение с землей египетской? 애굽의 경험이 있었던 Потому 거예요. что был опыт проживания там, в 그래서 Египте. 눈에 보이는 것을 따라서 선택을 한 겁니다. Поэтому сделал выбор, следуя вот своим глазам, очам 여러분, своим. 육신적으로 선택할 때에 Но когда человек делает выбор, основываясь на своей плоти, 사람에게 가장 많은 영향을 미치는 게 뭔 줄 вы 아세요? знаете, что самое большое влияние оказывает на человека при этом, 내가 많이 보는 거, вот то, что я больше всего вижу, 그 다음에 내가 많이 да, 듣는 거, и то, что я больше всего слышу, 이것이 Вот они 우리 영혼에 영향을 미친다는 거 아셔야 됩니다. оказывает огромное влияние на нашу душу. Вы знаете об этом? 내가 무엇을 보느냐, 무엇을 듣느냐가 되게 중요한 Поэтому 거예요. очень важно, что я вижу, что я слышу. 많이 보는 것을 따라서 선택하기 마련입니다. И, конечно, человек будет делать выбор в зависимости от того, что он больше всего видел. 텔레비전 Вот по телевидению, 사이에 잠깐의 광고가 когда 있잖아요. бывает между передачами какие-то вот объявления, то есть рекламы, 반복해서 우리가 그 선전을 듣잖아요. мы 보고 듣잖아요. постоянно часто сталкиваемся с этой рекламой, видим. 그러면은 И тогда, 나도 모르게 незаметно для меня, 거기서 하는 말을 따라하게 되고 Я буду говорить те 거기서 부르는 слова 노래도 내 입에서 나와요. из 내가 этой 어떤 노력도 안 рекламы, и 했는데 какие-то мотивы, мелодии я буду повторять, хотя и не намеренно этого не делал, не 여러분 старался. 이런 말이 있어요. Вот есть такие слова. 거짓말도 반복하면 진실이 된다. Есть лживые слова, то есть, да, ложь ты будешь часто повторять, и они превратятся в истину. в итоге. 거짓말인데 진실로 사람들이 받아들여요. То есть это ложь, человек будет принимать за правду. 광고 계속 보면은요. Когда смотришь без конца рекламы, 그러면 나한테 필요한지 필요하지 않은지 생각 안 해요. тогда мы не думаем в тот момент, это мне нужно или не нужно. 저 말도 저걸 꼭 사야 되겠는 거예요. Появляется желание точно тоже приобрести это, так ведь? 이게 진실이 된 И 거잖아요. это становится истиной, 반복하니까. когда повторяется. 그래서 무엇을 많이 보느냐, Поэтому все зависит от того, что ты будешь больше 무엇을 всего 많이 듣느냐라는 거는 굉장히 видеть, 중요한 겁니다. слышать. Это очень важно. 자, 근데 우리는 Но мы 우리의 돌아보는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이니 смотрим не на видимое, а на невидимое. 성경을 주신 것은 То есть Библия для чего дана? 보이는 것들을 통해서 보이지 않는 것들을 바라보도록 하기 위한 거거든요. Чтобы через видимое мы видели все же невидимое, взирали 근데 на 눈길이 невидимое. 보이는 곳에 딱 머물러 가지고 있어 버리는 거예요. Но наши очи останавливаются только на видимом. 하와가 선악과를 먹을 때도 И то 마찬가지거든요. же самое, когда Ева съела запретный 성경에 плод. 이렇게 기록하고 있습니다. Помните, как в Библии написано? 여자가 본즉 먹음직도 하고 보암직도 하고 지혜롭게 할 만큼 탐스럽기도 한지라. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что оно приятно для глаз и вожделенно. 자, 어떻게 해요? 본즉 То есть она 보았기 때문에. увидела вот из-за этого все. 물론 보는 것은 잘못은 아니에요. Конечно, мы не говорим, что это всегда плохо, когда ты 뭐 смотришь. 선악과를 보지 말라 이렇게 말한 적은 없으니까. Там же не было сказано, не смотри на этот плод 근데 запретный. 계속 보고 있다가 Но она 보면 без конца смотрела на этот 붙잡고 плод. 생각하게 да, 되는 거예요. И ты задерживаешь свой взор, там начинаешь уже думать. 우리가 세상에서 살아갈 때도 마찬가지예요. И то же самое происходит, когда мы живем в этом мире. 이 세상이나 이 세상에 있는 것들을 사랑하지 말라. Не любите все, что есть в этом мире или этот мир. 이것은 이 세상도 정욕도 다 지나가는 Потому 것이다. и этот мир, и похоть этого мира, все они пройдут. 다 필요 없다 그 말 아니에요. Здесь не говорится о том, что все это не нужно, 덜 중요하다. а что это менее важно, 더 중요한 것이 있다 그 что 말이에요. есть более важно. 하나님과 하나님의 말씀은 영원하도다 그랬잖아요. Что Слово, что Бог и Слово Его, они вечны. 그래서 영원한 것을 붙드는 게 지혜로운 겁니다. Поэтому мудро держаться за вечное. 보이는 것을 따라서 살았기 때문에 А поскольку он жил, глядя на видимое, держась за видимое, 우리가 인생을 살면서 한 가지 주의해야 될 게 на что 있어요. мы должны обратить внимание, живя в этом мире, 눈에 보이는 것, вот видимое нашим глазам, 보기에 좋은 것, 아름다운 것 что-то 봤을 때 вожделенное, прекрасное, когда мы видим все 잠깐 это. 생각해 봐야 돼요. Нужно остановиться и подумать нужно. 아름다운 여인에게 홀려서 인생이 망가진 사람이 얼마나 많아요. Сколько много людей, которые закончили жизнь свою плохо, оказавшись под влиянием прекрасной женщины. 삼손도 그랬고 Это был и Самсон, 다윗도 그랬고 и Давид, 솔로몬도 그랬고 и Соломон, 우리도 예외 и 아니에요. мы не исключение. 그러니까 아름다운 것에 사람들은 이끌립니다. То есть вот эта красота влечет людей всегда. 오늘날 그 전자 제품들이요. Вот если сегодня взять вот электронные какие-то приборы, то 가장 есть 많이 электронную 우리가 쉽게 접하는 게 продукцию, вот 스마트폰이잖아요. именно мы соприкасаемся ежедневно со смартфоном, 돈이 충분히 있다고 생각을 하고
думаешь, что много у тебя денег. 자, 어떤 전화를 И 선택하시겠습니까? вот представим, что у вас много денег. Вот какой бы вы выбрали смартфон себе, какой марки? 사실 많은 사람들이요. Хотя многие люди фактически, 보기에 아름다운 걸 선택합니다. они делают выбор, основываясь на красивом каком-то, 디자인이 да, 멋진 걸 гаджете, на 선택해요. прекрасном дизайне останавливается. 그 전화의 성능이라든가 구체적인 것들 별로 많이 안 따져요. Но сильно не смотрят, какие функции у этого телефона, сколько они необходимы 우리가 мне. 보이는 것을 따라서 많이 결정합니다. То есть часто 저 역시도 예외 принимаем 아니고요. решения, и я не исключение, когда в зависимости от увиденного я 근데 принимаю решение. 인생에서 우리가 Но вот в жизни своей 배워야 될 교훈이 한 가지가 есть 있는데 одно, чему мы должны научиться, 아름다운 장미꽃에도 가시는 있다. что в прекрасной розе есть шипы. 가시는 있어요. Шипы-то есть. 그래서 모든 아름다운 것, 좋게 느껴지는 것들은 한 번쯤 Поэтому 한 все, 걸음 что 물러나서 의심하고 생각해 볼 필요가 покажется 있어요. вам таким 인생에서. красивым, да, сразу не принимайте решения, остановитесь, подумайте о своей жизни. 자, 보이는 것을 따라서 선택했습니다. А Лот сделал выбор, основываясь на видимом. 그리고 자기 욕심을 따라서 선택한 거예요. И также он сделал выбор, основываясь на своей жадности, да, можно 욕심이 сказать. 잉태한즉 죄를 낳고 죄가 장성하여 사망을 낳는다고 Что 말씀하셨습니다. похоть же зачавший рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. 에레미야 성경 45장, Иеремия, 45 глава. 에레미야 성경 45장 5절입니다. Иеремия, 45 глава, 5 стих. Страница 786. Читаем. «А ты просишь себе великого, не проси, ибо вот я наведу бедствие на всякую плоть, говорит Господь, а тебе вместо добычи оставлю душу твою во всех местах, куда не пойдешь». 에레미야 당시에 그 하나님의 선지자는 뭐 에레미야라든가 여기 말한 바룩 정도가 지금 하나님의 선지자입니다. Вот во времена Иеремии были не только пророки Иеремии, но были такие, как в данном случае пророк Варух. 자, 그래서 여기 45절에 바룩에게 지금 45장에 바룩에게 얘기하는 거예요. Поэтому в 45 главе Господь говорит Варуху, 자, пророку. 네가 너를 위해서 큰 일을 경영하느냐? Вот ты просишь себе великого, 그걸 경영하지 말라. но не проси. 왜 경영하지 말라 Почему 그랬어요? сказано, что не надо просить? 아마 바룩은 이 세상에 어떤 계획이 있었던 것 같아요. Видимо, у этого Варуха были в этом мире какие-то планы 근데 свои. 그거 하지 말아라. Но Бог говорит, не надо этого делать. 왜 그랬을까요? Почему Он сказал так? 곧 하나님의 심판을 받아요. Потому что 이스라엘이. Израиль скоро будет судим Богом. 여기 보면은 그거 하지 말아라. 내가 모든 육체에게 재앙을 곧 내리겠다. Он же четко говорит, не проси, ибо вот я наведу бедствие на всякую плоть. 아니 곧 지금 심판을 받게 생겼는데 자기 큰 일을 경영하면 되겠습니까? Если сейчас вот-вот будет суд, да зачем ему просить сейчас вот великое 자, чего-то? 우리는 엄중한 시대에 살고 있어요. Вот мы живем в непростое время очень 우리가 입으로는 такое. 주님이 오실 때가 가깝다 말해요. Такое актуальное время, устами мы говорим, что вот-вот Господь скоро придет. 그럼 우리는 뭘 해야 돼요? А что мы должны делать тогда? 대사를 경영하면 안 돼요. 대사. 큰 일을 경영하면 Вот 안 돼요. великие дела не надо ожидать тогда. 사업을 크게 해서 돈을 Когда 벌겠다? вот я 안 됩니다. бизнес так разверну и буду большие деньги зарабатывать, не надо этого 돈을 делать. 더 많이 파는 직장으로 옮겨야지. Не, я перейду на такую работу, где будет больше денег, там 안 됩니다. тоже нежелательно. 왜 안 돼요? А почему? 주님 오시면 Если Господь придет, 다 쓸모없는 거예요. все это будет не нужно. 우리 시대에 정말 필요한 것이 어떤 건 줄 아세요? А что является самым актуальным в наше время, 우리가 насущным? 마지막 때에 사는 것이 틀림없다면 Если мы точно считаем, что живем в последнее время, 지금 먹을 것이 있고 입을 것이 있는 걸로 족한 줄 알아야 돼요. мы должны уметь довольствоваться тем, что есть что покушать, во что одеться. 지족하는 마음이 있어야 돼요. Вот это 지족하는 чувство 마음. самодовольства должно 현재 내 быть. 상황에 대해서 내 형편에 대해서 감사하는 마음을 가지고 살아야 돼요. 족하다고 То 생각해야 есть быть 돼요. довольным, да, вот всем, что есть сейчас у меня, и жить благодаря Господу. И 하나님은 всё. 바울에게도 얘기했지만은 То есть Бог говорил об этом и Павлу. 내 은혜가 네게 Что 족하도다. довольно для тебя благодати моей. 바울이 가시를 없애달라고 3번이나 Вот 기도했지만 трижды просил Павел, чтобы 내 Бог 은혜가 네게 족하다 그랬거든요. избавил его от жала плоти. Но Бог говорит, что довольно для тебя 이게 благодати 바울뿐이겠어요? моей. И это касается разве Павла 오늘날 только? 그리스도인에게는 А сегодня нам, 하나님의 은혜가 족하지 않을까요? христианам, что мало Божьей благодати? 여러분 어떤 삶을 추구하세요? Вот к какой жизни вы стремитесь? 지금 있는 그대로 Вот как есть сейчас,
만족하고 будем довольствоваться, 감사하고 살아요. будем жить благодаря Бога, 곧 и 끝이 все. 와요. Скоро ведь конец 근데 придет. 뭘 그냥 막 그렇게 늘리고 А чего же мы так хотим все 많이 разворачивать еще? 모으고 막 이렇게 하려고 그래요. Больше собирать хотим. Для чего? 감사하라고요, 도리어. Наоборот, благодарите, что 여러분, есть. 지족하는 마음이 있을 때 경건하게 사는 Вот 겁니다. когда у человека есть чувство самодовольства, довольства всем, да, он будет жить благочестием. 다윗이 분명하게 말하잖아요. Явно ведь Давид 자기가 говорит. 인생 중에 쭉 봤는데 Вот он всю жизнь смотрел на свою жизнь. 의인이나 의인의 자손이 굶어 죽는 거 본 적 없다 Он 그러잖아요. говорит, что ни разу не видел, чтобы праведник или его потомки голодали. 굶어 죽지 않습니다. Действительно не будут голодать. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Есть принцип, ищите же прежде всего Царствие Божие, 그리하면 правды. 이 모든 것을 너희에게 Да? И 더하시리라. это все приложится 이 вам. 문장은요, 조건문이에요, 조건문. Вот это второе часть предложения, это условие, понимаете? 그의 나라와 그의 первая 의를 часть. 구할 때에 Когда будем искать Царство Божие и правды Его, 모든 걸 더해준다예요. все приложится нам. 주님의 나라를 위해서는 한 발짝도 떼지 않으면서 아, когда 모든 걸 человек- 더해달라고요? Шагу даже не извили для Царства Божия, а хочет, чтобы все Господь Бог приложил. 주님의 나라를 위해서는 아무것도 안 하면서 이것도 주시고 저것도 주시고 이것도 해주고 저것도 해달라고요? Ничего не делает для Царства Божия, а просит, дай мне то, это. 그거 육신적인 거죠. Это все 그 плотское. 헛된 거죠. Это все тщетное. 먼저 Прежде всего, 현재의 상태로 정말 감사해야 돼요. действительно, мы 만족해야 должны 돼요. благодарить вот нынешней 그래서 ситуации. 지금 우리가 사는 시대는 Потому что нынешнее время, в котором мы 뭐 живем, 사업을 키운다거나 뭐 когда люди хотят- 막 돈을 많이 벌 이런 생각 아예 하지 마세요. разворачивать бизнес, 그럴 때가 아니에요. побольше зарабатывать. Не надо этим заниматься, сейчас не то время. 그냥 지금으로 Просто- 만족하고 살아요. Довольствуйся тем, что есть сейчас. 절대로 안 굶어 Никогда 죽습니다. не умрем от голода. 헐벗지 않습니다. Не будем ногими ходить. 하나님이 책임진다고 했어요. Бог сказал, Он за это ответит. 그냥 Будет 복음에 합당하게 사세요. 복음에 Живите 합당하게. достойно благовествования. 복음에 협력하고 살아가요. Сотрудничайте в деле благовестия и 그러면은 живите. 하나님이 나머지 것들은 하나님이 И тогда 해결해 уже 주신다고 все Господь Бог 약속했다니까요. приложит. Он же дает обещание тут. 욕심을 따라서 선택해 버린 거죠. Итак, а Лот сделал выбор по своему вожделенному желанию. 세 번째로요. И в-третьих, 오직 나의 의인은 믿음으로 말미암아 살리라 그랬어요. сказано, что праведник жил верою 근데 своей. 믿음으로 산 거 아니에요. Но Лот не жил по вере. 보이는 것으로 따라서 살았던 거예요. Он жил, стараясь, следуя за видимым. 믿음이 보지 못하는 것들의 증거라고 했거든요. А ведь скажем, что вера что есть? Осуществление ожидаемой уверенности невидимом. 롯은 믿음으로 선택했다면은 소돔 쪽을 선택해서는 안 되는 거예요. Если бы действительно Лот, да, основался на вере своей, он не должен был сделать выбор на Содоме. 이스라엘 역사에 이런 일이 있었어요. Вот что произошло в истории Израиля? Давайте вспомним. 이스라엘의 세 지파가 Вот 3 колена Израиля, 루벤 지파, Рувима, 갓 지파, Гада 므낫세 반 지파. и половина колена Манассия. 자, 이제 하나님이 가나안 땅을 약속을 Вот 했어요. Бог им обещал ханаанскую землю. 가나안 땅을 가려면은 반드시 요단강을 건너가야 А чтобы 되거든요. пойти в ханаанскую землю, непременно нужно перейти реку Иордан. 근데 요단 건너기 전에 길르앗이라는 곳이 있어요. 길르앗. И вот это до того, как перейти Иордан, был город Галаад. 목축하기에 아주 좋은 곳이에요. Очень хорошее место, пастбище там было для 그러니까요. скотов. 이 사람들이 모세에게 부탁하잖아요. И они обращаются к Моисею. 가나안 땅으로 들어가는 게 아니고 То есть вместо того, чтобы войти в ханаанскую 우리가 землю, 보기에 이 땅이 너무 좋으니까 이 땅을 우리에게 달라 그래. 이 мы 땅을 видим, это 우리에게. прекрасная земля, дай нам эту землю. 그 욕심이 너무 크니까 Но поскольку жадность была слишком превосходила, 눈에 보이는 것을 따라서 그렇게 선택한 거예요. вот они сделали выбор, глядя на видимое. 하나님이 허락해 줬어요. И Бог допустил это. 자, 근데 그 땅이 어떤 땅이에요? Но что за земля это была? 적군이 쳐들어올 때면은 То есть, когда вот враги нападут на эту 항상 землю, 어디로 와요? всегда они куда 항상 нападают? 그쪽에서 오는 거예요. Всегда оттуда через Галаад 그러니까 проходили. 제일 먼저 적군의 침략을 Поэтому 받고 прежде 뺏기고 всего они были предметом первой атаки врагов. Они теряли 이스라엘이 землю. 멸망할 때에 Когда было истребление Израиля, 가장 погибели. 먼저 정복당한 땅이 이 땅이거든요. Вот эту землю прежде всего завоевывали враги. 자, 그들은 요단 자,
우리로 요단을 건너지 않게 하소서 이렇게 말을 했는데 Вот они сказали, сделать так, чтобы мы не переходили этот Иордан реку. 하나님은 요단 건너 가나안 땅 А 약속했어요. Бог же сказал, нет, вы должны перейти Иордан, и будет земля вам дана 요단강 ханаанская. 건너가지 않으니까 Поскольку они не хотели эту реку переходить, Иордан, 구별되지 않았어요. 이방 민족하고 구별이 поэтому 되지 они 않았어요. так и не отделились от языческих народов. 분리되지 않았던 겁니다. Не отделились, не 그럼 было 어떻게 되겠어요? разделения. И тогда что? 우상 숭배에 빠져들어가요. Они 제일 пали, 먼저. прежде всего, идолослужение. 여러분 구별될 때는 반드시 구별돼야 돼요. Поэтому, если надо отделиться, нужно решительно это сделать. 홍해바다 딱 건너면 완전히 분리되는 겁니다. Смотрите, когда переходит через это Красное море, все, идет полное отделение. 그리스도인 요단강을 건너야 완전히 구별되는 거예요. 이스라엘 И 백성들이. поэтому израильский народ должны были перейти эту Иорданскую землю, чтобы отделиться. 근데 믿음을 따라서 선택을 하지 않고 눈에 Но 보이는 вместо 것 따라가니까 결국 그런 화를 당하는 겁니다. Чтобы следовать за верой, они последовали за видимым, да, и в итоге случилось вот такое горе у них. 아브라함은 달랐습니다. А Авраам отличался в этом плане. 우리가 인생을 살다가 보면 사람마다 선택해야 될 때가 있고 어떤 위기가 К 따라와요. сожалению, наша жизнь, она состоит из этого выбора, да, нам приходится делать выбор, и за этим следует какая-то опасность. 내가 어려움에 빠질 때, Вот когда я оказался в трудной ситуации, 내가 위기에 빠질 у 때에 меня сейчас опасная ситуация, кризисная, 내가 누구인지 알아요. я буду знать, кто я 내가 тогда. 어떤 기초 위에서 살았는지 Да. 분명하게 Я 드러납니다. четко буду уже знать, на каком основании я жил до этого. 내 인생을 어떤 Да. 동기, 어떤 목적을 따라서 살았는지 분명하게 알아요. Я буду четко знать в моей жизни, какие были мотивации и побуждения. 롯의 실패는 겉으로 볼 때는 목자들 간의 다툼이거든요. Вот неудача вот этого Лота, на первый взгляд кажется, что она была связана со спором между пастухами, 근데 да? 진짜 이유는 따로 Но 있어요. настоящая причина скрывалась в другом. 마음 깊은 곳에 진짜 이유가 도사리고 있었던 То есть вот 겁니다. настоящая причина, она скрывалась как раз внутри его сердца. 마음이라는 그 은밀한 골방에서 어떤 형태로 세상과 자신을 추구하고 있는지 그대로 드러낸 То есть в 거예요. потаенном сердце, да, то, что у него было, вот четко было видно, вот зачем он следовал в этом мире, 롯의 к чему 선택은 стремился. 자기 마음 속에 애굽이 있는 것을 그대로 드러낸 И 거예요. поэтому выбор Лот на чем сделал, да? На том, что было его сердце, да, вот у него было тосковал он по Египту. 우리도 예외 아니에요. Поэтому и мы порой не 우리가 можем быть 작은 선택 하나를 할 때도 не исключением, когда нам приходится делать даже какой-то маленький выбор. 내 마음이라는 아무도 알아채지 못하는 이 방에 무엇이 들어있는지 반드시 밖으로 드러나게 돼 있어요. Вот непременно то, что есть у меня в скрытом месте, о чем другие не знают, непременно оно выйдет наружу при выборе. 아브라함은 왜 소안 들 쪽으로 소돔 쪽으로 선택을 안 했을까요? Вот почему Авраам же не сделал выбор в сторону Содома и Суара? 자, 애굽으로 내려갔던 경험이 있잖아요. Потому что у него был опыт жизни в Египте, когда он там оказался. 이걸 평생의 마음에 딱 И он всю жизнь, наверное, помнил об этом. 새기고 있는 거예요. Держал это в 그리고 인생을 сердце 사는 거예요. и жил вот так вот, держа в сердце. 다윗이 크게 넘어졌잖아요. Вот когда Давид сильно вот отступился, 간음하고 살인했잖아요. было прелюбодеяние, убийство. 자, 열왕기상 1장에 무슨 얘기가 나옵니까? А первое царство, что там написано? 아름다운 여인 아비상 얘기가 나와요. То есть там 아비상. идет речь, 아비상. а здесь третье царство, там речь о прекрасной женщине Авигее, Ависаге. 자, 왜 그 얘기가 거기 있어요? А почему там упоминается речь об этой женщине? 다윗이 노년에 몸이 차가워졌어요. Когда уже старческие годы, там уже тело у Давида не было таким горячим, 그래서 как раньше. 신하들이 아름다운 И 처녀 подчиненные 아비삭을 준비했어요. приготовили для него прекрасную девушку Ависагу, 저녁에 안고 자면 몸이 따뜻해지는 что если он 거예요. будет жить, то есть спать ночью с ней в объятиях, и у него тело будет теплым. 그런데 범죄하지 않았다고 돼 Но тем не 있거든요. менее он не совершил беззаконие с 그게 ней. 뭘 나타내는 거예요? То есть тем самым на что указывает? 하나님께 크게 엎드러졌던 거를 마음속에 딱 То 담고 есть 있는 получается, 거예요. Давид всю жизнь, да, помню, насколько он сильно отступился когда-то в молодости. 다시는 이 문제에 대해서 넘어지지 않는 거예요. То есть он больше никогда не притыкался об эту 인생을 проблему. 주의하고 사는 То 거예요. есть он очень внимательно уже жил в жизни. 아브라함이 그랬어요. Авраам был тоже таким. 애굽에 갔다 온 경험 딱 품고 있는 거예요. Он помнил о том опыте жизни 내가- в Египте. 내가 하나님 앞에서 어떻게 불순종했는지 알고 있는 Он 거예요. знает, на какого непослушание он проявил перед Богом. 그러니까 선택할 때 주의하고 И 주의하는 поэтому, 거예요. насколько он очень внимательно делал выбор. 내가 이리 갈게 하지 않습니다. А он не сказал, я туда пойду сначала. 네가 우하면 내가 좌하겠다. Если ты направо, то я налево. 네가 좌하면은 내가 Или ты 우하겠다. налево, то я направо. 그걸 하나
하나님이 내게 골라주신 것이라고 생각을 한 То 거예요. есть он считал, что вот это Бог дает ему, выбирает 그래서 за него. 하나님의 관점에서 문제를 바라봤던 겁니다. То есть он смотрел на проблемы с точки зрения Бога всегда. 너는 범사의 그를 인정하라. Во всех путях познавай его, написано. 그리하면 네 길을 Да? И он 지도하시리라. направит тебя на стези. 내가 삶 속에서 하나님을 먼저 찾으면요, И если я в своей жизни прежде всего буду искать Бога, 하나님이 반드시 나를 좋은 곳으로 인도해 가셔요. тогда Бог непременно поведет меня на хорошее место. 우리는 근데 미리 정해둬요. Но мы заранее уже определяем для себя. 먼저 선택 다 해놓고 Сначала сделаем весь выбор, 하나님 도와주세요. а потом говорим, Господи, помоги мне. 예 한번 들어볼까요? Вот пример приведу один. 하나님 이 병 좀 낫게 해주세요. Господь, исцели меня от этой болезни. 미리 다 자기가 정해놨어요. А сам 나을 것을. он уже все для себя определил, что он исцелится. 그리고 이거 하나님 이루어주래요. И говорит, Господь, сделай, уже соверши это дело. 자기 선택이잖아요. Исполни. Это же его выбор, да, больного. То есть это человека. 내가 이 병에서 일어서거나 일어서지 못하거나 Оно же было так. Вот я встану после этой болезни, либо не встану. 주님 뜻대로 Пусть будет по 하시옵소서. Твоей воле, Господь. 어떤 상황 속에서도 내가 주님을 섬기는 데에 있어서는 뒤로 물러가지 않도록 도와주시고 붙들어 И в какой бы я 주십시오. ситуации ни казался, Господь, сделай так, чтобы я продолжал служить Тебе, не отступал назад, поддержи меня. 어때요? 그렇게 기도하시죠? Вот так, вы же вот так молитесь, да? 안 그래요? Нет? 그러니까 생각을 해봐야 돼, То есть 생각을. нужно подумать тогда. 우리는요, Ведь мы 아브라함처럼 선택을 하는 것이 아니라 мы не делаем выбор так, как Авраам. 교회 안에서 잘못된 습관을 가지고 있어요. Вот просто в церкви у нас есть неправильная привычка, нехорошая. 자기가 다 정해놓은 다음에 Сами все уже определили все, 하나님 밀어주세요, 저를 а 좀. потом говорит, Господь, подтолкни меня сзади. 조금 바꿔야 돼요, 그런 Ну, 거. давайте будем менять, да? Меняться. 자, 어찌됐든 하나님의 관점에서 봤던 겁니다. То есть он всегда смотрел с точки зрения Бога, Авраама. 우리는 А мы 착각하기 쉬워요. часто заблуждаемся. 자기가 자기를 속여요. То есть сами себя обманываем. 자기가 지혜가 있다고 착각을 То 해버려요. есть заблуждаемся, думаем, что у нас есть мудрость, 이 일에는 내가 что я 스페ци알리스트다고요. специалист в этом деле. 내가 아무리 스페ци알리스트여도 실패해요. Но каким бы я ни был специалистом, я могу потерпеть неудачу. 그리스도인일 때는. А тем более, когда я христианин. 왜? Почему? 이 세상에 지혜 있는 자로 생각하거든 오히려 자기를 미련한 자로 여겨라. А если что не мудрые мира, да, вот это вот мы должны воспринимать как глупость. 우리는 Примерно так. 주님의 인도를 받아야 되기 때문에 На самом деле Бог должен вести нас. 너무나 당연하고 그렇게 해야 된다는 것을 너무나 쉽게 알 수 있을지라도 Мы прекрасно знаем, что так и должно быть, да. Тем не менее, 멈추고 하나님께 물어야 되는 거예요. поэтому мы должны остановиться и спросить у Бога. 멈추고 물어야 Да? 되는 Мы должны 거예요. остановиться и спросить, куда Он нас 그 다음에 поведет. 행동이에요. А потом уже делаем что-то. 자, 그래서 하나님의 관점에서 보았어요. Да, Авраам смотрел с точки зрения Бога. 그래서 신앙의 사람들은요, 하나님 안에서 선택합니다. То есть люди веры, да, они делают выбор, 자. пребывая в Боге. 갈라디아서 1장 10절에 Галатам 1:10. 내가 사람들께 좋게 하랴 하나님께 좋게 У 하랴 людей ли ныне ищу благоволение или у Бога? 내가 사람들을 기쁘게 하랴 Людям ли угождать стараюсь? 내가 지금까지 사람들의 기쁨을 구하는 것이었다면 하나님의 종이 아니니라. Если бы я и поныне угождал людям, то не был бы рабом 사실 Богу. 매우 쉬워요. На самом деле очень просто. 선택할 때에 Когда нужно делать выбор, 이 선택을 하나님이 기뻐하실까라고 물어보면 нужно 돼요. просто спросить, вот этот выбор угодит тебе, Господь, ты будешь рад этому? 내가 기뻐할까, 내가 А не то, 만족할까가 что 아니거든요. не я буду радоваться, не я буду доволен моему 하나님이 выбору. 기뻐하실까 이렇게 생각을 하면 Если подумать, что а вот угодно ли это будет Богу? 그 선택의 결과로 나에게도 기쁨이 돌아와요. И как результат вот этого выбора, эта радость вернется и ко мне. 여호수아가 이 얘기하잖아요. Помните, Иисус с нами говорил, 너희는 오늘날 섬길 자를 택하라. то есть выбери на сегодняшний день того, кто будет служить. 나와 내 집은 여호와를 섬기리라. Что дом
дом, я и дом мой будут служить 그냥 그게 Господу. 멋진 말이 아니에요. Это не были просто какие-то слова такие 나와 красивые. 내 인생과 내 집의 모든 사람들은 앞으로 하나님 말씀에 순종하는 쪽으로만 살겠다 그 말이에요. Он же 지금. сам имел в виду, что и я, и моя семья буду жить в послушании или соблюдении Слова Божьего. 왜 이런 말을 Вот 하냐면 почему Иисус Навин так 많은 сказал. 사람들이 하나님을 섬기는데 혼합이 돼 있어요. 혼합이. То есть, смотрите, вот многие люди служат Богу, но они почему-то смешаны. 우리 시대에도 세상과 Да. 딱 И в 짝해가지고요. наше время мы идем на компромисс с этим миром. 어떤 일은 세상적인 방법으로 하고요. Вот какое-то дело мы совершаем по-мирски, 어떤 일은 하나님 а 말씀대로 какое-то дело, 하고요. ладно, по Слову Божьему. 우리의 삶이 이렇게 구성이 되면 안 되는 거예요. Нельзя, чтобы наша жизнь состояла из-за такого выбора, да, из такого выбора. 엘리야야, 네가 어느 때까지 둘 사이에서 머뭇머뭇하려느냐? Вот Илия, до каких пор ты будешь находиться между двух сторон? 분명하게 어느 한쪽을 Да? 선택을 해야 Вот 됩니다. это четко нужно было сделать выбор какую-то сторону. 혼합도 안 되고 Никакого смешения не должно 중간지대에 быть. 서는 것도 안 되는 거예요. Никакого 그건 불신이에요. нейтральной 불순종이에요. позиции тоже не должно быть, иначе это непослушание. 다니엘 세 친구가 끓는 가마 속에 들어갔을 Вот 때에도 когда вот три друга, вот Даниила, оказались в кипящем котле, 하나님 부인하면 됐어요. нужно было просто отказаться от Бога. 근데 뭐라고 얘기합니까? А что они сказали? 그렇게 해서 죽는 한이 있더라도 하나님을 버리지는 않을 거라고 얘기하잖아요. Они сказали, даже если мы умрем, мы не оставим Бога. 하나님이 우리를 틀림없이 구해 주실 것입니다. 왕이요. И царь, они сказали, что мы верим, что Бог обязательно нас вызволит оттуда. 그리 아니하실지라도 Но даже если этого не будет, 하나님을 섬기는 데서 우리가 물러가지 않겠다고 все равно 얘기하잖아요. мы не отойдем назад от служения Богу. 그래서 롯은 사실은 И Лот фактически, 자신의 믿음으로 지금 여기 가나안까지 온 것이 아니었을 거예요. мне кажется, вряд ли он, основываясь на своей вере, он добрался потом до ханаанской земли. 아브라함의 영향을 받았고 아브라함의 모범을 따라서 사실 가나안까지 나왔을 거예요. Фактически он все же брал пример с Авраама, с его веры, и дошел до ханаанской земли. 근데 아브라함은 Но Авраам, 롯이 먼저 선택했습니다. когда дал право выбора 선택하게 했습니다. Лоту, 그 다음에 남은 것이 하나님이 자기를 위해서 주시는 거라고 받아들인 а 거예요. затем остальное, да, он принимал, да, думая, что это Бог ему так дает. 이것이 하늘의 지혜입니다. Вот в этом мы видим небесную мудрость. 믿음의 행위예요. Это дело веры его. 믿음은 Ведь вера, 언제나 하나님이 주시는 몫으로 만족합니다. 감사합니다. когда человек всегда вот довольствуется тем, что Бог дает, и благодарит. 네가 좌하면 내가 우하리라 이게 무슨 Что 말이냐면 означает, что если ты налево, я направо. 어떤 사적인 개인적인 욕심도 없는 말이에요 지금. То есть мы видим эти слова, не видим в этих словах какой-то вот личной, какой-то выгоды, жадности, да? 근데 본문 우리 12절에 Но 보면은 когда мы смотрим в основном тексте 12 롯이 стих, 장막을 떠났다 그랬어요. написано, что Лот 장막을 떠나서 소돔까지 이르렀다. 12절에. стал жить в городах окрестностей и раскинул шатры до Содома. 자, 소돔이 어디예요? А Содом где находился? 하나님이 명하시지 않은 장소예요. Это- 살도록 Это не то место, которое повелевал Бог для проживания. 전혀 엉뚱한 곳에 딱 가 있는 거예요. То есть, получается, он находился совершенно 거기 в 있어서는 안 되는 в 거였던 거죠. несуразном месте. Естественно, Лоту нельзя было там жить, находиться с ними. 대만은 이 세상을 사랑하여 나를 버리고 데살로니가로 갔다 그랬잖아요. возлюбил этот мир, оставил меня, ушел в мир. 롯도 같은 И Лот 이유로 тоже. 아브라함을 버렸어요. По той же причине оставил ведь и Авраама. 예수님이 돌아가실 것을 미리 Но 말씀하시니까 когда Иисус заранее говорил о том, что им предстоит умереть, 베드로가 하는 얘기 좀 들어보세요. помните, что Петр говорил, 주여 그리 마옵소서. да не будет этого с тобой, Господь. 이 일이 결코 주에게 미치지 Да. 아니하리이다. Не говори так, никогда этого не случится с тобою. 예수님의 순환 돌아가실 것을 들었는데 이렇게 얘기를 하는 거예요. То есть он знал о страданиях, о смерти Иисуса Христа, но тем не менее он говорит так. 바울이 И Павел 아시아에서 복음을 전했어요. 아시아 그러다- 곳곳에서. благовествовал во всех местах Асии, 자, 그런데 No. 디모데 성경에 и послание Тимофею, 아시아에서 모든 사람이 나를 버리는 것과 이렇게 적고 있어요. когда он так пишет, да, вот как все люди оставили меня в Асии, 수많은 사람이 바울을 버렸습니다. Столько 바울이 много 어려움에 처하자. людей, да, оставляли Павла, как только он оказывался в трудностях. 여전히 바울과 함께 복음에 И только- 동참한 사람은 소수였던 И 거예요. очень малое количество людей все так же оставались с Павлом, участвовали в благовестии. 결국 소돔까지 가버리는 거.
А вот то, что Лот оказался в итоге в Содоме, 여러분 시작도 중요합니다. для нас, конечно, важно начало, 근데 끝은 더 но 중요해요. конец важнее. 내가 그리스도인으로서 Если я христианин, 어떠한 종말을 맞이할 вот какой 것인가? должен быть у меня конец жизни? 이 믿음을 끝까지 붙들고 Да. 갈 것인가? Буду ли я держать до конца эту веру, дойду до конца, 하나님 до 앞에까지 설 수 последнего? 있을 것인가? Смогу ли я с этой верой стоять перед Господом? 이거는 작은 문제가 И это 아니에요. не является какой-то малой проблемой. 어떤 상황이 오더라도 나는 끝까지 주님 앞에 선다는 마음을 가져야 됩니다. То есть в какой бы ситуации я ни оказался, я до конца буду всегда с Господом. Вот это сердце мы должны 성경은 сохранить. 끝까지 가지 못하는 사람들도 낱낱이 기록해 두고 Потому 있어요. что Библия, да, вот подробно описывает тех людей, которые до конца так и не дошли. 이런 올바른 선택을 한 아브라함을 하나님이 축복을 И как 해주셨잖아요. Бог благословил этого Авраама, который сделал правильный выбор. 창세기 13장 13 глава Бытия, 14절부터 с 18절까지 14 до конца читаем. «И сказал Господь Аврааму после того, как Лот отделился от него, возведи очи твои с места, на котором ты теперь, посмотри к северу и к югу, и к востоку, и к западу, ибо всю землю, которую ты видишь, тебе дам я и потомству твоему навеки. И сделай потомство твое, как песок земной. Если кто может сосчитать песок земной, то и потомство твое сочтено будет. Встань, пройди по земле сей, в долготу и в широту ее, ибо я тебе дам ее». И двинул Авраам шатер, и пошел, и поселился у Дубравы Мамре, что в Хевроне, и создал там жертвенник Господу. 롯은 소돔을 선택했지만 아브라함은 그 모든 것을 하나님 안에서 추구하고 있습니다. Вот Лот сделал выбор на Содоме, но все равно Авраам хотел сделать выбор, пребывая в Господе. 이런 믿음의 사람에게 하나님께서 축복을 해주신 거예요. Вот такого человека веры Бог благословляет. 자, 눈을 들어서 동서남북을 바라보라. Возведи очи твои места и посмотри к северу и к югу, востоку и 보이는 땅을 западу. 너와 네 자손에게 다 주겠다. 영원까지 주겠다. 그 Ибо всю 말이잖아요. землю, которую ты видишь, тебе дам я 네 потомство 후손은 твоему 매우 풍성해지겠다. 이렇게 얘기를 했어요. вовеки, и сделай потомство твое в общем, богатым, изобильным. 문자 그대로 И буквально как есть, 유대인들이 있었고 там были иудеи, 그다음에 믿음의 후손인 이방인 교회도 있어요. 지금까지. и до сих пор есть как раз вот это вот потомки вот этих язычников, есть Церковь Божья. 그래서 소돔 방향으로 가는 사람들은요 항상 엉뚱한 것을 찾게 되는 То 거예요. есть те люди, которые идут по направлению Содома, они всегда ищут чего-то несуразного. 이게 Да? 타락한 사람들의 И это 모습이거든요. образ развращенного человека, нечестивого. 근데 아브라함은 하나님과 화목한 관계를 유지하기 위해서 애썼어요. Но Авраам очень старался, да, поддерживать вот эти мирные, хорошие отношения с Богом. 자, 사람들이 엉뚱한 방향으로 가는 거는요. И то, что человек идет по несуразным пути, 하나님을 경배한 것이 아니고요. а тем самым он поклоняется не Богу, 자신을 경배하고 세상을 поклоняется 사랑했기 때문이에요. себе и любит мир этот. 자, 소돔하고 베델하고 차이가 뭘까요? А как вы думаете, в чем разница между городом Содомом и Вифилем? 이게 롯이 징계 받은 것하고 아브라함이 축복 받은 것하고 관계가 돼 있어요. Вот это взаимосвязано с тем, что с наказанием Лота и также с благословением Авраама. 오늘 설교 제목을 롯의 선택 А 그랬는데요. вот сегодня тему определил проповедь как выбор Лота. 정말로 제목으로 삼고 싶었던 Но 말은 на самом деле я хотел, знаете, какую тему определить? 소돔에는 단이 없었다. Что в Содоме не было жертвенника. 이게 문제예요. Вот проблема была в этом. 소돔으로 간 게 문제가 아니라 Проблема не в том, что он отправился в Содом, 그 소돔에는 단이 없었어요. а в этом Содоме не было ведь 근데 жертвенника. 베델에는요. А вот в Вифиле 하나님께 쌓은 단이 있었어요. был жертвенник Богу. 이것이 가장 큰 차이입니다. Вот это огромная разница. 여기 단이 뭐예요? А что означает жертвенник тогда? 성막이 있기 전에 До того, как быть скиней, 사람이 собрание, 하나님을 만나려면 чтобы человеку встретиться с Богом, 반드시 단을 쌓고 단을 нужно 통해서 было 만나게 하셨어요, 하나님. соорудить этот жертвенник, и Бог встречался с ним в этом 근데 이 жертвеннике. 단은 Но этот жертвенник, 돌이나 흙으로 만드는데 вот он сооружался из глины и камней, 사람의 손으로 다듬은 것이 전혀 아니에요. но ни в коем случае нельзя было, чтобы человеческой рукой это было сделано. 자, 오늘 선택의 핵심적인 게 바로 이거예요. 이 И 지점이거든요. как
как раз 있었거든요. вот я на что указать, сутью как раз выбора является вот это, 소돔에는 단이 없었다. что в Содоме не было жертвенника. 오늘날로 치면 На сегодняшний день это, 거기에는 주님이 안 계셨다. 예수 그리스도가 없었다 그 что 말이에요. там не было Господа Иисуса Христа. 출애굽기 20장. Исход, 20 глава. Страница 79, 자, 출애굽기 20장 исход 20 глава, 25절 26절입니다. 25-26. «Если же будешь делать мне жертвенник из камней, то не сооружай его из тесанных, ибо как скоро наложишь на них тесло твое, то осквернишь их. И не всходи по ступеням к жертвеннику моему, дабы не открылась при нем нагота твоя». 네가 돌로 단을 쌓거든 그랬죠. То есть не надо использовать тесло, если когда будешь жертвенник из камней сооружать. 반석이신 그리스도를 얘기하는 Здесь под 겁니다. камнем имеется в виду Иисус Христос, как камень, как 하나님과 скала. 사람 사이의 중보는 오직 한 분뿐이셔요. 예수 Что 그리스도셔요. между Богом и человеком есть только один посредник, это Иисус Христос. 우리는 예수 그리스도를 통해서 하나님께 То 나아갑니다. есть через Иисуса Христа мы идем к Богу. 아브라함도 И Авраам также 단을 통해서 하나님께 나아가는 거예요. через жертвенник шел к Богу. 이거 예수님의 그림자였던 А это 겁니다. было прообразом Иисуса 이거 Христа. 다듬은 돌 안 돼요. Нельзя, чтобы был тесанный камень, камни были 우리의 тесанные. 성경적인 신앙도요. Также и наша вера основана на 사람이 Библии. 자기 마음대로 다듬으면 안 되는 거예요. Нельзя, чтобы вот человек по-своему, как он хочет, что-то 그거를 делал. да? 쪼아도 안 되는 Не надо 거예요. было тесать вот там вот этот 층계 жертвенник. 만들어가지고 층계를 И тем 만들어가지고 более 계단을 통해서 올라가는 거 안 되는 거예요. ступеньки нельзя было к этому жертвеннику 그럼 하체가 сооружать. 드러나서 부끄럽게 되는 Если 거예요. будешь сходить по ступеням жертвенника, тогда тебе откроется нагота 성경이 твоя. 말하지 않는 어떤 질서라든가 단계라든가 이런 거 만들면 안 되는 То есть 겁니다. не надо вот сооружать для себя вот если какие-то порядки или там что-то, то, что, чего нет в Библии. 무엇을 하든지 성경대로 해야 되는 То 거예요. есть, что бы ни делали, делать нужно по Библии. 회개하라 그랬으면 Если 회개하면 되는 сказано, 거예요. покайся, каемся, и 그 왜 все. 계단 만들어요? Зачем 거기다가 эти ступеньки какие-то 이렇게 해야 придумывать? 되고 저렇게 Нет, 이거는 нужно вот так, 이렇게 вот 일일이 так. 조건을 왜 따져요? Зачем эти условия еще дополнительные 이게 계단 ставить? 만드는 거예요. Это и есть, когда ступеньки сооружают. 말씀에다가 손대면 안 됩니다. Не надо преклонять свою руку, да, прикладывать к слову еще. 다른 복음 안 되는 거잖아요. Иное Евангелие же не допускается. 다른 예수, 다른 영 안 되는 Да? 거예요. Другого духа, другого Иисуса вообще нельзя. 사람과 하나님 사이의 중보는 오직 한 분 예수 Только один 그리스도뿐이에요. Иисус Христос является посредником между Богом и человеком. 자, 가인과 아벨이 Вот Каин и Авель 하나님께 제물을 드렸어요. принесли дар Богу. 자, 어디에다가요? То есть куда? 단 위에다가요. То есть на жертвенник поставили. 단 위에다 드렸어요. Они поставили на жертвенник этот дар. 그래서 성막 이전에는 Поэтому до скинии 단을 통해서 만났던 겁니다. Бог встречался с людьми через жертвенник. 그러니까 아브라함이 가나안 땅에 들어갔을 때 제일 먼저 이 단을 쌓은 거예요. Поэтому, когда Авраам оказался в ханаанской земле, прежде всего соорудил жертвенник Богу. 애굽에서 돌아왔을 때도 그 단으로 간 거예요. 단으로. И когда вернулся 단 из 세운 곳으로. Египта, он пошел в то место, где он соорудил когда-то вот этот 이게 жертвенник. 우리의 위치예요. Это и есть наше местоположение. 하나님과 늘 화목한 관계를 유지했다는 걸 얘기하는 겁니다. Здесь 지금. говорится о том, что он всегда поддерживал мирное взаимоотношение с Богом. 단이 있었던 거예요. Был жертвенник. 그러면 롯도 Хорошо, тогда и Лот 단이 있는 곳에 있어야 되는 거예요. должен был находиться в месте, где есть жертвенник. 그 단 없는 소돔으로 Он 가버렸으니까 отправился в Содом, где нет этого 이게 жертвенника. 엉뚱한 곳으로 간 거예요. Попал в совершенно несуразное 그러니까 место. 엉뚱하게 자기 자신에 취하고 세상에 취해 버리는 И 거예요. поэтому упивался собой, упивался этим миром. 잘못된 선택은 한 번이면 실패는 한 번이면 충분합니다. То есть достаточно ведь однажды сделанного неправильного выбора, да, неудачи в этой жизни. 롯의 종말을 생각해 Но 보세요. давайте вспомним конец Лота. 소돔성을 멸망시킬 때 천사의 힘으로 간신히 빠져나왔어요. А когда началось истребление Содома, благодаря
вот этой помощи ангела, он еле-еле вышел из этого города. 아내는 소금 기둥이 됐고 Жена превратилась в соляной стол, 두 딸은 범죄했고 две дочери совершили 거기서 беззаконие, 나온 자손들은 끊임없이 하나님의 백성들을 а 대적했고 потом их потомки без конца они шли против Божьего народа. 롯이 의로운 롯이라고 했거든요. Вот 베드로가 сказано, Петр говорит, что Лот праведник. 구원은 받았나 봐요. То есть, видимо, спасение получил 근데 он. 무슨 구원이요? Только какое спасение? 불 가운데서 얻은 Как бы 구원입니다. среди огня он получил 겨우 спасение. 몸만 빠져나오는 거예요. Еле-еле только тело свое освободил. 아무것도 값어치 있는 것이 없는 거예요. Ничего ценного в нем не осталось. У него не было. 지옥 형벌을 간신히 면한 겁니다. Еле-еле избежал вот это наказание в аду. 고린도전서 3장 1 Коринфян, глава 3. 고린도전서 3장 12절에서 15절 3 глава с 12 по 15 стихи. Глава 3, стихи с 12 по 15, страница 206. Давайте читать. «Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы? Каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытает дело каждого, каково оно есть. У кого дело, которое он строил, устоит, тот получит награду, а у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Впрочем, сам спасется, но так, как бы из огня». 예수 그리스도를 믿었습니다. 우리는 Вот мы уверовали в Иисуса Христа. 예수 그리스도가 우리의 터입니다. Иисус является нашим основанием. 그 위에 무엇으로 세울 거냐? Значит, что мы должны поставить на этом 값어치 основании? 있는 것으로 세워야 된다 그 Что-то 말이에요. драгоценное мы должны поставить. так? 나중에 потом- 우리 공력 위로 우리가 행한 것 위로 불이 지나갈 건데 Потому что огонь потом испытает дело каждого. 자, 값어치 없는 것들은 다 타버려요. А если что не представляло цены, все сгорит в огне. 자, 그런데 롯은 А вот Лот, 다 у 타버렸어요. него все сгорело. 겨우 목숨만 부지한 거잖아요. Еле-еле свою жизнь спас. 부끄럽게 된 거예요. Стыдно это. 야, 불 가운데 구원을 Да. 얻었다. 그거 부끄러운 Спасение 거잖아요. как бы из-под огня, это постыдное 우리가 дело. 착각하고 있는 게 Вот 있어요. мы заблуждаемся в чем? 아, 천국 가면 다 잘 될 거라고 생각을 해요. Они думают, все будет хорошо, главное попасть в Царство Небесное. 사실 천국은 좋은 곳으로 그려지고 있으니까. Действительно, Царство Небесное обрисовывается как прекрасное место. 근데 여기 보세요. А вот здесь смотрите. 자기는 구원을 얻었는데 Вот сам получил спасение, 불 가운데 얻은 것 같으니라. но как бы, впрочем, сам спасется, но так как бы из огня. 여러분 천국이라고 해서 От того, что Царство Небесное, 부끄럽게 되는 일이 없을까요? как вы думаете, там ничего не будет уже постыдно, то есть мне нечем будет стыдиться там, не за что. 천국에서도 천국에는 Нет. 갔지만 몹시 부끄럽게 되는 일도 있다는 걸 아셔야 Но мы 됩니다. даже знаем, что даже если попадем в Царство Небесное, там будет иногда очень-очень стыдно за что-то. 상급과 영광은 주어지지만 Да, награда и слава будет дана, 그리고 기쁨과 영광 중에 и ты 있겠지만은 будешь находиться в радости и во славе. 구원만 받았다면 Но если только спасение получил, 값어치 없게 то 살아버렸다면 есть жил как бы бесценной жизнью, 그거 부끄럽겠죠. тогда будет стыдно там. 영원히 부끄럽게 살 수도 있어요. 천국에서. То есть Царство Небесное, ты будешь навечно жить в стыде. 우리는 천국의 좋은 쪽을 자꾸 То 비춰주는데 есть, хотя мы освещаем Царство Небесное только в положительном смысле, да, всегда. 그렇지 않은 부분도 있다는 걸 Но 아셔야 есть еще 됩니다. другая сторона, мы должны помнить об этом. 구원받은 이후에 내가 어떻게 Да. 살았느냐 Как я жил после получения спасения, 중요해요. 중요. очень важно. 내가 어떤 상을 소망하고 기대할 То 것인가. есть на какую награду я надеюсь и ожидаю. 상과 영광을 왜 Вот 이야기하겠습니까? зачем нужно было Библии говорить о награде и славе? 신앙의 동기를 우리에게 주려고요. Для того, чтобы вот мотивировать нас в духовной жизни. 그래서 주님 뜻대로 살도록 하기 위해서 И для того, чтобы жили по воле 그리고 Божией. 영광 주기 위해서 그렇게 И 하신 чтобы в 거예요. итоге дать нам славу. 자, 그래서 Поэтому 아브라함은 축복을 결국은 받았고 в итоге Авраам был благословлен Богом. 롯도 구원 받은 사람이지만 И Лот хоть получил спасение, 사실 부끄러운 거예요. хотя было 불 постыдно. 가운데서 얻었기 때문에. Потому что он получил спасение как бы из-под огня. 자, 그래서 우리가 이스라엘의 모습도 한 번쯤 생각을 해봐요. Поэтому надо иногда вспоминать про Израиль. 시편 105편, 105-й псалом. 시편 105편 105-й псалом. 13절에서 15절입니다. С 13 по 15 стихи. Страница 619. С 13 по 15 стихи. 105-й псалом. «Но скоро забыли дела его, не дождались его изволения.
увлеклись похотением пустыни, искусили Бога в необитаемой, и Он исполнил прошение их, но послал язву на души их. 이스라엘 한번 보세요. Посмотрим на Израиль. 이스라엘의 모습은 그리스도인 한 사람의 모습과 똑같아요. Ведь облик Израиля, он совершенно одинаков с обликом каждого из нас, христианина. 6월절을 통해서 출애굽했습니다. Прошли пасхальную ночь, совершили исход из Египта, 홍해 바다를 통과했습니다. прошли через Красное море. 자, 어떤 일이 벌어진 А 거예요? потом что произошло? 13절에 В 13 стихе. 그들이 오래지 않아서 그 행사를 Но скоро 잊어버리고 забыли дела Его. 하나님의 베푸신 은혜 잊어버려요. Они забыли о полученной от Бога благодати. 이스라엘이 문제야 이렇게 생각하지 마세요. Давайте не будем, вот Израиль проблемно какой был. 구원받은 내가 Нет, 문제예요. вот я 내가. проблемный сейчас, я 나도 спасенный. 잊어버려요. Я тоже ведь забываю. 오래되지 않아서 Да. 잊어버리고 Проходит совершенно мало времени, тут же забываю. 그리고 그 가르침을 기다리지도 않아요. И не дождались Его 하나님 изволения. 말씀에 주의하지도 않고 자기 그냥 생각대로 사는데 그게 세상적인 사람이 사는 방식이에요. Когда забываю Слово Божие, живу так, как я думаю, а ведь это и живу по-мирски тем самым. 이런 실수를 합니다. Вот такую ошибку совершаем. 여러분 주님이 베풀어 주신 그 은혜를 기억하십니까? А вы 잊어버리지 помните о 않고 всех 있어요? благодеяний Господа, данных вам? Вы не забываете о них и живете? 모든 삶 속에서 주님의 은혜를 통과해서 사람과 상황과 형편들을 보십니까? Вот через все, что проходит в вашей жизни, с чем вы сталкиваетесь, вы смотрите призмы Божьей благодати, через призму Божьей благодати. 그리고 선택하고 판단할 И 때에 когда приходится делать выбор, рассудить о чем-то, 그 가르침을 기다리십니까? вы ожидаете 기대하십니까? Его изволения, то есть 내가 Его 하나님 учения. 이 상황에서 어떻게 하나님 말씀대로 해야 되는가 불분명하다면 Если я точно не знаю, как я в этой ситуации должен поступить по Слову Божьему, 기다리세요. я буду ждать лучше. 행동하지 마세요. Не надо делать каких-то 기다리는데 дел, 그때는 기다리는데. совершать, пока я не дождусь. 하나님의 가르침을 기다려서 그 가르침을 받고 Я буду ждать Божьего изволения, потом 그리고 움직여야 되는 거예요. научусь чему-то у Бога, да, и буду действовать. 이스라엘은 그렇게 하지 않았어요. А вот Израиль так не поступал. 하나님의 구원의 은혜도 오래지 아니. 않아서 잊어버렸고 아니. 잊어버렸으니까 하나님의 말씀 기다리지도 않았고 Тут же забыли о благодеяниях от Господа, о спасении, и они тут же начали что-то действовать. 이게 그리스도인들이 몹시 дождались. 하기 쉬운 실수입니다. Вот эту ошибку очень легко совершают и христиане. 자, 그래서 이런 실수를 하지 않았으면 Хотелось 좋겠어요. бы, чтобы вы это не повторяли. 오늘 우리가 찾아본 본문 속에서는요. И вот в нашем главном отрывке, который мы сегодня нашли, 이제 тексте, 아브라함과 롯이 분리된 이야기가 на오잖아요. вот как мы встретились с рассказом, как отделились Авраам 자. с Лотом, 본토를 떠났고 친척 оставили 아비집을 떠났어요. землю, родство из отца своего Авраам 사실 оставил. 아브라함이 두 사람을 달고 왔어요. 두 사람을 달고. Вот, 두 사람을 같이 왔어요. 가나안까지. 아니 저 뭐예요 저 갈대아 우리에서 나올 때에 когда выходили из Уры Халдейской, Авраам, 두 사람이 같이 왔어요. два человека вместе вышли. 테라. Это был Фара также, 같이 와서는 안 돼요. но нельзя было вместе с ними идти. 아비 집을 떠나요. Надо было оставить 근데 дом 아비까지 отца. 달고 온 거예요. 또 Но он 이거 вместе 육신적인 거예요. с отцом пошел, да, это вот же плоть тут заграла. 그다음에 И, 롯이 아버지가 없어요. а у Лота отца не было. 그러니까 롯도 따라온다고 하니까 또 데리고 온 거예요. И Лот захотел вместе с ним пойти, они взяли Лота также. 사실 그렇게 해서는 안 돼요. Хотя нельзя было так делать, не нужно было. 아브라함 그 가족이 나와야 되는 거예요. Нужно было вся семья, 완전히 분리. чтобы полностью, чтобы семья Авраама вышла. 그래서 Это полностью отделиться нужно 가나안 было. 도착하기 전에 데라가 죽었잖아요. До прибытия в Ханаанскую землю Фара умирает. 아비 집을 떠나게 됐고 То есть, получается, он оставил дом отца. 마지막으로 И в конце, 목자들의 다툼으로 롯과 Да. 분리된 거예요. из-за вот этого спора между пастухами, они отделились, Авраам отделился от 시간이 Лота. 많이 걸렸어요. Прошло много времени. 여러분 우리가 구원받고 Вот мы получили спасение. 구별되어야 될 것들이 있을 거예요. Вот есть то, от чего мы должны отделиться, должны были, да? 어떤 От 습관이라든가 каких-то привычек, 어떤 사람들과의 от 관계라든가 взаимоотношений между людьми должны были 심지어 отделиться. 어떤 교회 И более 공동체라든가 того, оставить какую-то 여러 церковь 가지 구별돼야 прежнюю. 될 것들이 То 있는데 есть от много чего мы должны были отделиться. 구별되지 않고 이거 하여튼 Но когда 같이 달고 다녀요. не 옆구리에다가 달고 отделяемся, 다니는 все 거예요. так же держим на себе и носим.
하나님이 결국은 다 분리시키실 А ведь в 겁니다. итоге Бог сам все это отделит. 그러니까 Поэтому 처음부터 лучше с самого 구별돼서 사는 начала, 게 처음부터 лучше жить отделенной жизнью с самого 구원받으면 начала. 처음부터 자기를 돌아보고 구별될 것들이 뭔지 Поэтому советую, если 이런 получили 거 해서 빨리빨리 спасение, 정리를 해야 되는 겁니다. тут же оглянитесь на себя, от чего нужно отделиться, и быстро-быстро все это решаем. 그리고 항상 Затем, 선택을 할 때는 каждый раз, когда приходится делать выбор, 바르게 선택해야 돼요. нужно делать правильный выбор. 바르게 선택하고 내가 지금 하나님 편에 서 있는지 확인하세요. Сделав правильный выбор, проверяем, и вот я сейчас стою на стороне Бога, 그래서 항상 하나님 편에 서게 해달라고 기도해야 됩니다. и нужно молиться, просить Бога, чтобы Он помог мне всегда стоять на Его стороне. 인생에는요, Ведь в нашей жизни, 신앙 생활도 это 마찬가지예요. касается духовной жизни, 우리가 예기치 못했던 수많은 일들이 일어납니다. много что неожиданно для нас происходит. так ведь? 불가피하게 우리는 크고 작은 선택을 하게 될 Вот и 거예요. когда неизбежно нам приходится делать выбор, большой или малый, 그때 вот тогда, 자칫 если что не так, 선택을 мы 잘못하면 можем сделать неправильный выбор, 사소하게 보였던 것들이 나중에 엄청나게 큰 и 결과가 то, что 되게 돼요. казалось таким малым, незначительным, может принести огромный какой-то результат 항상 нехороший. 선택을 할 때는 Поэтому всегда, делая выбор, 하나님 편에 세워주세요. простите, чтобы Бог дай мне стоять на твоей стороне. 하나님의 기쁨이 되는 쪽으로 선택하도록 붙잡아 И 주세요. поддержи меня, чтобы я сделал такой выбор, который был бы 하나님의 угоден. 영광을 위해서 선택하도록 은혜 베풀어 주세요. Дай твою благодать, чтобы я стоял, то есть сделал выбор для славы твоей. 자기 믿지 마세요. То есть не доверяйте себе. 항상 그렇게 나아가는 게 맞습니다. Всегда будет правильно идти вместе с Богом. 시편 1편에 보면은요. В первом псалме 복 있는 사람은 блажен муж, 악인의 꾀를 쫓지 아니하고 который не ходит на совет нечестивых. 사람이요 자기 꾀가 많으면 자기 생각이 많으면 안 되는 거예요. Вот нельзя вот всегда полагаться на свои какие-то хитрости, на свое нечестие. 올바른 생각을 하라 그 말이에요. 올바른 Имейте в виду, 생각. правильно думай. 왜? Почему? 생각이 곧 그 사람이에요. Потому что его мысли представляют тебя, человека. 생각이 그 사람의 То есть 인격입니다. какие мысли, вот они формируют твою личность. 생각하는 것이 입으로 손으로 나오게 돼 있어요. Когда человек думает, все это притворяется на деле, руками, 갑자기 словами. 어떤 잘못된 행동을 하는 거 아니에요. Вот человек не сразу делает какое-то неправильное поведение, 평소에 совершает. 그렇게 생각했기 때문에 그런 행동을 하는 Почему 거예요. он так поступает? Он же всю жизнь думал вот об этом. 그래서 악인의 꾀를 쫓지 않는다. 올바로 итак, 생각해야 된다. Не ходит на совет нечестивых, это означает уже правильно думать. 죄인의 길에 서지 않는다. Не стоит на пути 자, грешных. 방향이에요, 방향. Вот направление. какое. 올바른 방향이에요. Правильное 올바른 направление должно 방향. быть. 잘못된 방향에 서 있을 수도 있어요. Хотя ты можешь иногда стоять на неправильном направлении. 저희는 방향 제시합니다. И мы предлагаем вам, да, правильный выбор. 개인과 교회 направление. 속에 어떤 방향을 제시합니까? Вот какое направление мы вам предлагаем между человеком 우리가 и церковью? 부족하고 연약하더라도 Пусть у нас недостатки, мы еще слабые. 우리는 복음이 전해지는 그 길에 서야 된다고 방향을 확실하게 하고 Мы без конца 있습니다. направляем вас, да, вот что мы должны стоять на пути 그래서 благовестия. 마음과 생각들을 우리의 삶을 그쪽으로 모아가는 것이 분명한 И поэтому 방향이에요. наше сердце, наши мысли должны как раз быть в этом 우리는 направлении. 이 세상에서 그렇게 복음 전하다가 주님을 만나게 될 Ведь 거예요. вот так вот, живя с благовестием, мы потом встретимся с Господом. 예수님의 이 땅에서 마지막 말씀이 뭐예요? Вспомните последние слова завещания Иисуса Христа на этой 복음을 земле. 전하라는 거 아니에요? Идите, благовествуйте, проповедуйте, ведь Он сказал. 신앙생활 속에서 이보다 더 큰 일은 없어요. Это самое большое дело в нашей духовной жизни. 이보다 더 중요한 거 Да, 없어요. нет более важного, чем дело благовестия. 그 일에 충성하고 헌신하잖아요. Вот когда человек верен этому делу, добросовестно 내 신앙, делает, 교회의 모습 다 가지런히 정돈되고 성장해 и 가는 тогда 거예요. в стройном порядке будет и моя жизнь, и церковь. 방향이 틀리면 А когда направление неправильное, 다 틀리는 거예요. все будет неправильно. 그 다음에 Затем, 교만한 오만한 자의 자리에 앉지 아니한다. и не сидеть в собрании развратителей. 올바른 행위입니다. То есть, 결과적으로. значит, в итоге 자, должны быть правильные поступки, 올바로 дела. 생각하면 Так, первое. Значит, если правильно будет думать, 인생에서 올바른 방향에 서게 되고 значит, будет на правильном жизненном направлении стоять 하나님 앞에서 올바른 행위를 하게 됩니다. и будет поступать правильно перед Богом. 이것이 하나님 편에 서는 거예요. Вот это и есть стоять на стороне Бога. 그래서 우리 이제 한 해 시작한 지가 Вот уже 3 месяца 벌써 почти 이제 세 да, 달도 다 проходит, 끝나가려고 как 하잖아요. начался Новый год уже. 이제 봄입니까? 봄이 가까이 왔습니까? То ли весна уже наступила, либо приближается весна. Скорее всего,
계절이 바뀐 것처럼 Вот так же, как меняются сезоны, 우리 마음도 새롭게 Пусть наше 당장 새롭게 сердце 바꿔서 тоже 주님 앞에서 행해 поменяется 나가는 것이 заново, 맞을 и 것 будем жить 같습니다. перед Богом, это будет правильно. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, 주님의 Господи. 말씀을 상고하고 마땅히 어떠한 길을 나아가야 될지 인도하여 주심을 감사합니다. Спасибо, Господь, что Ты ведешь нас, что Ты даешь нам исследовать Слово Твое Божие, чтобы мы знали, в каком направлении мы должны двигаться. 매일의 삶 속에서 하나님을 기쁘시게 하는 선택을 하도록 지혜를 더해 И дай мне 주시옵소서. больше мудрости, чтобы в этой жизни я делал всегда правильный выбор, угодный Тебе. 저희 가운데 복음이 늘 전파되고 구원받는 역사가 일어나도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы не прекращалось среди нас дело спасения, чтобы мы могли благовествовать постоянно. 이 교회를 더욱더 든든히 세워 Также 주시옵소서. укрепи, утверди эту церковь. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 И 이름으로 во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.